Шалом, друзья, добрый вечер всем, трудящиеся, не трудящиеся тоже. Всем отличное настроение, что там на календаре, наверное, четверг, среда, ёбаный рот, середина недели, хуй бы с ним, хуй бы с ним. Едем на Вазоне дела идут крайне охеренно, даже не в такой комплектации. Кстати, но нам еще далеко, поэтому наслаждаемся хорошим танком. Не часто такое бывает, да? Да. Ну, кроме шуток, ветка жесткая, и, наверное, мы ее тоже точно повторим как-нибудь. Обязательно, но потом. Опачки, снова здравствуйте, Максон, здорово. Здорово. Я здесь для тебя. Рассказывайте о своих гачи-победах. Мы сегодня с госпожой на велике поехали, покатались. Взяли троху фруктов на рынке. Нормально было. Круто время провели. Димон, здорово. Спасибо. Короче, было за БС. На велике зимой кататься, конечно, охеренно необычное что-то. Но погода позволяет. Там опять солнце херачит, наверное, на вебке видно. Это уже закат. Слейв, слей. Дима, здорово. Надик другой, рад быть. Оу. Понял, нихуя себе. Что-то интересное, на одну тычку зафейлил, кстати. Во-первых, а во-вторых, я здесь один. В СТБ уже темнеет. В СПБ. Но у меня уже скоро тоже, я думаю, знаешь, полчаса и уже так будет темненько. Может ты просто... Может ты просто с дивана резко встал. Может и такое быть. Я, кстати, нажал на выход. Ладно, хуй бы с ним. И ничего страшного. Блять. Фифочка это я, честно говоря, боюсь. Ну ладно, все, не зря. Не зря. Всем здрасте, ребята. Ёб твою мать. В Сарапольском крае уже почти темно. Хотя в светлом и солнечном Гачистане. Да как никогда за БС. Я бы подсунул, кстати, если бы вот этот папашка не занимался хуйней. Там еще Т-95 ждет его. Ой. Ой. Короче, с конем будет неприятно, я вам так скажу. Будем так в него просто брызгать. Там же как пойдет. Ой. Я вовремя. Прям далековато их. Ладно, окей. Было на первой передаче это делать. Ну ок. Там кому-то порвали гузло.
Жаль, никто не захочет пососать. Туз. Это был туз. Где-то модель наверху. Бля. Ну, как бы, если я поеду... Да нихера, короче, нельзя ехать по внешке. Нихера нельзя. Я его к насеру. Чё-то сходу не подкручивать, как будто стали опять донатил гейминга. Не знаю. Я не доначу точно. Я обычно только покупаю. Я в том году вообще только одни коробки на Новый год покупал и все. Это, возможно, разжалился рандом перед тем, как начать меня насиловать. Такое возможно. Такое возможно. Ну-ка на лампу чекнем. Народ до хера, пацаны. Я назад откачу. Опять так микрофон поставил, что ни хера не вижу. Я здесь лишь для тебя. Для тебя. О, фифочка моя. Бля, ну я что-то был уверен, что так полетит, поэтому не новость. Где-то ошибся. Гоги бой с бобром за столом. Гача версия? Давай послушаем. Сагдеви бобром за столом. Я могу спеть. Не надо. И Карачковый подруг. Не, во взвод. Ну, поехали. Я на 6. Я что-то не верю, что я первый приеду за ним. На ужин готовим стикфингер. Никитосик, здорово. А я знал, что он там поедет. Ясно. Вот и кончили его. Да бороду побрить уже совсем чешется, сука. О, зато жопа не чешется. Потому что бритая. Какой-то кабачковый блайнд был. Или нет? Да ладно. Если бороду брить, неделю, то перестань чесаться. Так, где этот байнектор? Он не крутится. Здравствуйте. Вот у меня кнопочка Q работает как будто бы херово. По отображению вот этого вот визуала звукового. Ну да ладно.
Сидим с гейбой за столом. Спасибо за лайки, друзья. Банан, добрый вечер. Хорошо. Здорово. Небало помыто, очко побрито, дверь в команду шнурье открыта. Абсолютно. Энергетик в стаканчик налито. Я приезжий и хочу сагдик. Осталось 200 и будет пазик. О, бля. Симен. Стаканчик налито дам. Лини ему Симен стакан. Да, уж, честно говоря, вот я особо не задумываюсь, но когда возникает мысль, что сколько еще, да, и сколько уже пройдено, насчет орбиты, невольно как-то даже мотивация пропадает. Ебать, поехал, что дурак. На ужин готовим стикфингер. О, это нечестно, кстати. Я в танк стрелял. Бля, котик, ну пососи, может, трошечку. Бля, вот эта многоходовка страшная, кстати. Я до конца не верю, что он поедет по прямой. На ужин готовим дуэйнол. Пока этот пидор не выкатился, можно здесь, конечно, прохлаждаться. Там Якин хочет. Там смотри, Гешка зацепили. Надо ободрить по чуть-чуть. По ситуации. Пизда, блин. Ну вы стебетесь. Да. Хотя опять перетирал, да. Да, и это действительно так. Как-то мне никто не толкнул из своих. Антон, здорово. Привет. 371. Ладно, окей. Ой. Хорош. Че, с гуслей? Ну-ка, ассистик будет. Оу, е. Нихуя нет ассиста. Майкл Джексон. Ну и ладно. Ладно, я понял. Ну-ну. Но. Я сведусь когда-нибудь. Мне показалось, что под нищим. Пираты. Такой гоп-компания въехали, но... Сак-компания. Нахуй иди. Ты тоже. Хорош? Ну хоть кого-то мансанули. Все понятно, пацаны, не ходите в рандом.
Тут чистят жопы. Деду простительно, он стрелял в года. Это дед. Он выцелил кому-то кепку, наверное. Попал мне в край НЛД. Кстати, дали вторую отметку. О, это Боба. Бля, я уже не успеваю, пацаны, даже стрелять. Их настолько быстро прочистили. То, что не успеваешь за настрел. Блять, порка страшная. Да, ну мы типа вот их костяк просто поехали и расстреляли по очереди. Отдали Яшку 705-го и там просто вообще сопротивление 0. Такая шайка стояла у них. Жестко. Жестко. Я здесь. Фистин С. Фистин С. Сегодня просадочка была, кстати, пацаны. Возможно, это в плане производительности было. Вот так вот сделаем. Так. Все комменты прочитал, хорошо. А лайки все поставили или не поставили? Бойчики. Так, рез говна. Понимаю. Будь здорово. Настройки киберспорт, ну. Трахбах. Молодец. Ренегат. Интересно, у меня у одного не открывается донат сайт. Бля. Это очень плохонько. Там еще есть Donut Pay. И Donation Alerts. Там если один не открывается, то второй откроется. У меня, кстати, он как будто бы... Ладно, хоть с ним. Там есть, пацаны, Donut Pay. Ну вот я, да, что нажимаю перезагрузить Donation Alerts, и что-то она не перезагружается. Все, Вячеслав, значит, будет нюхать палец. Сегодня вечером. А кот не поест своего корма любимого. Но... Вот, а госпожа останется без украшений. Госпожа послушает. Блядь, ну вот категорически нельзя так делать на танке без УВН, пацаны. Ну и я только посмотреть. Я только посмотреть. Ладно, окей. Стас, здорово. Бля, кстати, что насчет Стаса, у командира клана Хагер сегодня вроде днюха. Напоминание сработало, надо его позвонить, поздравить. Вчера на стриме вспомнил и все. На велике все мозги проездил. Донат Pay, надо карточку вводить, а для этого вставить, сам понимаешь. Ну все, пацаны, тогда. Ну тогда все, нихера себе, как он не отрисовывался, да? Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ничто иное, как абсолютно, пацаны. Я приезжаю. Не, вот это я тоже хуйню сделал, пацаны, вы это не видели. В жопе дед, я сейчас пойду встречу. А, я понял, охуеть. У него есть броня. Здесь есть броня, как выяснилось.
Будем выяснять. Еду в лес. Слушай, здесь еще прототип Интер-С заехал. Я, блядь, нажал на выстрел. 2 раза БК кританули, прикинь. А можешь ему подсунуть? Бля, ебаный рот твоего Не, деда. в этом доме просто отвалился. Пизда, бля. Как можно было сбить вообще гуслю? Вы видели? Он мне гуслю сломал. Как? Как, бля? Ну это кошмар. Это просто кошмар. Другой раз на пивасик больше останется, да. Это 95 норм машина. Или шляпа. Не, он терпежный. Он терпежный, лучше на нем не играть, пацаны. Завтра выходной можно оттянуть. Но всех, кого выходной, я от души поздравляю, пацаны. Поздравляю. Поздравляю. Это вы заслужили. Ай, блядь. А что мне здесь делать, пацаны, кто шарит? Мне надо как будто бы вон туда заехать. Ну, мне жопу отстрелит, я вам так скажу. Вот. Да, уже начали. А Семен будет дальше пить Семенда. Любимый напиток. Любимый напиток статистов. Оу. Я оказался не готов, я вам так скажу. Ну ладно, катка все равно дерьмо. И это надо понимать. И это надо понимать. Хотеть лишь тебя. Лишь тебя. Потому что реально донатилка не перезагружается. Ну и все. А перед стримом, кстати, работала. Скандал! Ну что, ты жопа прилетел? Только что же с тобой обнимались. Пиздак. Пиздак. Интернет просто ужасный сегодня. Трубку только в обратно. Может, какое-то восстание машин все-таки началось? Бесплатный код, да. Это бесплатный код. Ну да, донатилка не работала. 504 getaway тайм-аут у них. Геруэй, но. Если хотели песню заказать, пацаны, напишите в чате, я врублю. За бесплатно. И извинюсь за donation alerts. Герои, но. Я приезжий и хочу вы. Ах, высокие. Ладно, немножечко пошалю. Да уж. Ему родина дала рельеф. Ну, Пантеру там наказывают, я так могу сказать.
Может быть, у меня получится капнуть немножечко? Нет, не получится. Ну, вот от Седова можно. Но это уже совсем другая история. Рамштайн. Ну, давай врублю. Какую песню? Там у меня, кстати, в предложке что-то было. А, это радиотапок. Ну, короче, русский кавер на Рамштайн. Ходить за мной, я делать зургут. Ты аккуратно, братан, мы тут почти одни. Да я не тоже. Там видели у кота черкаш такой здоровенный на жопе? Как клещ. Вот. А князь жопу никогда не вылизывает. Ахаха. О, там фрейрок. Тира или Энджел. Хорошо. Хорошо, врубим обязательно, но потом. Дай блиндану хотя бы. Лёшка. Лёшка. Тире. Князь ждет окончания стрима, да. Будет прояснять обстановку за корм. Это он тебя напихал так? Не, это по-моему кинули. Там оттуда и оттуда. Шек сюда смотрит. Ёбаный ты пес. Зачекал. Правильно. Энгелитир. Бля, он не светит 54-ку. Он там терпит. Занимается хуйней. Занимается хуйней. Я понял. Блять, вот там брони у этого бобрика просто нету, сука. Танкует регулярно. Че бы как ритует. Борис, здорово. Fuck you. Солхингерон маник. Бля, Генка. И сушка тут. Fuck you. Чуть не промазал. Ну ладно. Там на базе как будто бы дик. Я поеду, там дик. Да, я тоже. Хорошо. Чефир. Вечер пачконка. Чефир на параше в сладость, вечер здорово. Кум здорово. Сразу под базу полечу. Лишь бы вот эти яблоны не обосрались, потому что мой гудок тогда уйдет с молотка. Задешево. Чефир под шконкой в сладость. Папина радость. Подшконочная сладость. Я понял. Но этого не ждал никто. А во-первых, он охуенно далеко стреляет. Это не положняк. Во-вторых, давайте мы попробуем его прострелить. НЛД. Да пошел! Слушайте, на раскачке я ему подсунул и безуспешно. Это мем. Так не должно было быть.
200 метров. 200 метров. Смотрите на большом экране. Папина радость, очко не расладость, да? Недавно бомбанула. Когда папка Джов. Эрич прочитал, наверное, так, да? Как Эрих. Абсолютно. Огнемячится, блядь, на парашу. Огнемячится на парашу, блядь. О, и средуху тоже, которая не выбивается. Бля, я бы сейчас -2 сделал, все было бы охуенно. Все было бы охуенно. Блядь, подшконочная имба это. Это подшконочная имба, пацаны. Отлично. Блядь, камень, сука. Блядь, ну все. Бля, ну может быть там где-то на... Отлично. Ай, иди ты в пизду. Блядь, надо было правее выстрелить, я бы его, может, убил. Пошел нахуй. Бля, как им везет, как они заебались с инфарктом, прям не могу. Так, Михалыч. Так, 200 метров на Балтике 3. 100 метров на Балтике 9. Ну да, там две смеси, одна для ближнего, другая для дальнего. Эрих, правильно. Дохота. Да, нашел ща в магните Лидская баночная. Голубая банка. Норм пиво. Ну, из дешевых сортов вполне пойдет. Там есть такое, это, коллекция майстра. Коллекция майстра. Такая оранжевая бутылка. Хорошая. Хорошая. За такую цену, за какую нужно продаваться, так вообще. Так, я что-то там... Там трудящиеся песню просили. Так. Сейчас, минуточку. Минуточку. Так, все, нормик. Иван, здорово. Лидская у вас дешево стоит, а у нас оверпрайс в 2 раза. Наконец-то, бля, Ник Смит, поздравляю. Поздравляю. С днем исправления собственных ошибок. Так, давайте мы потише сделаем. Ни хера не услышим. Сам себя. Я 10-очку собрал, но интернет не пашет. Не наслажусь этим в следующий раз. Окей. Да, песня хорошая. Алекс, здорово. Донатил как жила. Сах туда. На полную Линдемана его. Тилечка Линдеманенко. А я типа, что не хочет быть ангелом. А кто хочет? Надо по уставу жить тогда. По уставу никто жить не хочет. Православный тиль, но... Хотя фрейрок там терпит. Можно было бы и подсунуть.
Ну ладно. Мне кажется, мы здесь пососем. Сломал он хоть перекат. Бля, слинная морда. Либо ослиная морда, либо собачий дик, одно из двух. Аляй. Пушной на глазу хоть. Но сейчас загибает тут пальцы, блин. Куда дадим? Я нормально попал, можно было пробить. Но, честно говоря, он и Нолду показал. Дмитрий, здорово, как без УВН? Да, пойдет, пойдет. Без УВН как дома. Ну, там кому-то гудок прострелили, больно. Этот гудок был прострелен, и прострелен больно. Он стоит там, не чекается в поле просто, и похуй вообще на все. Еще попадает мне как-то в гуслю. Ой, это прикольно. Оно. Но. Ну вот это типичный хайвек, они всегда такие были. И эти факинг здесь всегда были такие. Бля, ты пиздец. Слушай, ты можешь подзаконтрить кого-нибудь там? А то они меня заебывают. И жестко. Ну я из Т1 аж. Ну вот Хейвик, блядь, Т1 выезжает и будут меня. Ханс Циммер Я тебе жалуюсь. 21 марта. Минск-арена. Легендарное симфоническое шоу саундтреков от Империи. Неоплаченная реклама, пацаны. Вы такое слушать не должны. На базе жопа. А еще я постоянно в засвете. Почему? Сейчас перекачу один хер, получу пиздов. Пиздов. Еба. Сумасшедший угол кидает меня, я ему кидаю в НЛД и не попадаю. Ну-ну. Ну-ну-ну. Кати я из Т1. Выкатывайся, бываю, короче. Да, у меня пинг просто. Игореха, да, со мной. У него днюха вчера была. Кстати. А ты поздравлял или нет? Так. Святой великомученик Фистинга. Самый трушный металлист это Боречка Моисеев, да. Как бы, ебать, сейчас будет песня нах. Какая? Опять СТ1 со связями. Да заебали, блин. Невозможно терпеть вообще. Вот так вот, ребята. Блин, на велике сегодня покатался, было. Ну, волшебно. Только госпожа еле едет. Она не гонщица совсем.
Велик без сидушки, ну естественно. Залупы Лёшки собрались. Андрюха, здорово. С днем рождения, Грех. Но он может не в чате. Перебанить заново карты. Я вот даже не знаю, ехать завтра на вилке с утра или не ехать. Тебя убийца с прошедшим днем рождения поздравляет. Спасибо. Я поеду направо, пацаны. Короче, только на Семене умеет пока что ездить. Ну, Сейчас тебе фотку пожалуй. присоединяйтесь к поздравлениям, желаю. Я говорю, дик покрепче, эс поуже. Как же. Кок жирнее. Хочешь жирный кок? Возьми его у того, у кого он есть. Ну или хотя бы потрогай. Дитя порока. Чужой! А вот так вот. Штаны поуже, эс потуже. Ох, блядь. За обе щеки. Между прочим. Понимаю. Кондуктор не спешит. Кондуктор. Я не понимаю вот эту вот хуйню. У них просто такой респ, на котором они обязаны штурмовать высоту. Вот с какого хуя? С какой бы стороны ни заехали, с этой надо штурмовать, с этой надо штурмовать. Блять, вы не могли сделать так респы, чтобы они одновременно могли приехать в позу. Вот кто шарит. Но. Сука. Ну это же смешно. Да. Зачем вы славите дьявола? Вот это он, конечно, настоящий мужчина. Зачем вы славите дьявола, блядь? Там без вариантов. Бля, 400 слейвов. На 500 устроишь алкострим? Устрою. Сегодня, кстати, плохо. Как-то с утра вообще никто не подписался. На ВК видео лайк, пацаны, подписывайтесь, you know. «705» не может пробить нам. Откруточки активировались. Ай, блядь. Жандарм на 1700 хапанул. А поможешь что-то? А я в гудок поехал. Да ты там стой, принимай просто. Будет новым. Иди нахуй, блядь, господи, как хуёво. Ну почему оно, блядь, не летит? Он меня светит, между прочим. Чужой. Чужой. Видели эту заставку Бориса Моисея? У него какое-то там шоу было гачное. Ах, иди.
Вот и называется оно «Чужой». Гачное рандеву с Акацуки. Я рассчитываю, блядь, что они хоть чуть-чуть сагрятся на жандармео. Так вот, например. У меня будет годный трупец. Бля. Чужой. Иди нахуй. Заебали, блядь. Как им фартит, так и вот бесит. Просто, сука, бесит. Они не поехали вперед, поехали на меня. В этого пуделя, сейчас мы посмотрим. Сейчас мы посмотрим. Базара нет. Жирный альфа вылетел. Но, блядь, 1 хп оставил. Так. Иван, здорово. Объясни тем, кто в танке, по поводу чего такой Степ Джова и ему подобных. Что-то конкретно, 0 осуждения, 100% понимания. Степ Джова? Ну, потому что он смешной. Вот, он дурачок. Поэтому стебут все над ним. Ну, там хуесосит всех подряд. Во взводе всех хуесосит своих подписчиков, да, либо стримеров, которые за него играют. Идиотские мысли всякие толкает. Ну, типа, он просто дурачок. И хуже всех к подписчикам, кстати, относится тоже. Судя по всему. Поэтому стебут. Ну, мусора двоиного, это же смешно. Очень. Так, не будет песни. Он Алерс на коленях стоит. Да проехал, ёбаный. в упор нахуй не светится. Бля, только что работали, да. Бля, какая конченая контора. Что у них вечно, блядь, с сайтами, я вообще не понимаю. Леопард на жопе с именно начинает подгорать. Ну, жандарм просто приехал, слился. Он хотя бы чем-то помог. Жов топ-донатер. Хуй не ставит вообще. Ну, топ-донатеров хуй не ставит. Как можно всерьез воспринимать такого человека? Как такого человека можно смотреть, между прочим? Ты вот его смотришь и знаешь, что он тебя не уважает. Что он считает тебя чмом. Скорее всего. Только дай ему повод. Вот огнемета впервые в жизни попасть под рыбу. И эти еретики помогают нам веселиться своим поведением. Это кладезь шуточек. А вот Джово и true контент. За контент. И Ниру, наверное. Ну да. Вчера сказали, что у Клумбы самый пиздатый вайп на стриме, блядь. Вот. Вот, поэтому, ребята, знаете, что такое вайп. Еретики помогают. Так, прочитаем. Все начиналось как девственный вайп. Тут не будет детское шампанское разливать. Ну. Что такое вайп? Атмосфера. Нихуя себе вайп смотреть на маминого орла. Вот, но это называется вайп, пацаны. Да уж, бля. У меня волосинка в ушке длинная какая-то. Хочет отрываться. Бля, ну кроме шуточек я 4400 дал. Молодец, молодец. Но по ощущениям как будто 1500, сразу могу сказать. Я тогда лучше посмотрю на голубей в мусорном баке в дома. Это стримджоу уже. Это уже стримджоу. Мужика дергай. Блядь, сработало.
Работала. Зажигалка, ну-ну-ну. Сера в ухе как загорится, мы тут охуеем. Стрим сгорит. Драка бомжей, вот это вайп. Вот реально, мне, допустим, всякие бои там, ММА, вообще не интересно смотреть. А как бомжи дерутся, охуенно. Я всегда до конца досматриваю видос, если мне попадается. А как тебе драка бомжей за батину футболку? Охуенно. Бля, это же не елочная сера. Я верю, что сера в ушах может загореться. Все. Все. Вы верите в Бога, я верю в то, что сера в ушах может загореться. Мы на разном уровне с вами. Бля, ну ладно, поехали, уговорили. Мне там придется танковать от борта, на этой бебре не особо-то пойдет. А вот от жопы это танковать не хочу обратным ромбом, потому что мне вечно не везет. Если вы заметили, никогда обратным ромбом не танкую. Даже на том, что на чем только обратным ромбом и можно танковать. Оу, а вот так вот. Свинья? Понял, базара нет, ясен хуй. Бля, ну там, вот каждый раз, когда вот это дерьмо на ходу попадает, вот просто хочется заплакать. 0.40 разброса, стабы просто нету. Я посмотрел, как Нир с клумбой сосутся, чтобы потом, когда с Бадуна плохо вспомнить, блядь, да. Если бы Нир с клумбы пососались, то до пальца в рот сувать так бы и не придумали никогда. Десятки китайской ОВН минус 7, минус 8. Ебать, они так позволяют себе выкатываться, как будто бы у них две жопы. Чужой! Блять. Интересно, Владика там сожгли. Когда не рыбы 2 очка, у него растет шея. Толкают шею. Бля, слушай, они так выкатятся и будут мудохать. Чужой. Ну, ждем. Сано 92, здорово. Без половины минуты пол команды нет. Ой, как ебаный рот заебло. Но Господь, Господь. Неужели там такая сложная тычка была? Я понял. Братан, короче, ты тащи, потому что я не могу пробить никого. Чужой! Смотри на деда, я буду здесь рамсить. Да, 50 ТП просто ездит на перед. Мордой в пол, блять. Чужой! Ёбаный рот, блять. Совется друг за другом. Собачьи морды. Забирай он КД. Фейл. Я в гудок поехал к 704-му. Давай его еще начать. Загадка длинной шеи. Раскрыто дам. Просто вовремя фитинга часто придушивает вот шею. Может быть, дырью совсем кукух и поехал, а клумба двуличный гондон извращенец. Это так. Это так. Вот.
Блять, fuck you, хорош. Девка Тим. Надо базу дефить, братан. Как-то. Да понятно. Как-то надо. Я, честно говоря, к ним в очко поехал. Ну ладно, я вернусь тоже. Чужой! Видели, как Сагдиков взял и разрамсил резко все? На скелет танковал. Нирка, Нирка, я такая дырка, что тебе открылась. Пускай хуй бесит, нам же лучше посмеемся, дам. Че, Игорь Яхас предлагаешь, что ли? Там, наверное, связь половая плохо работает. Чужой! Там трохи хочет Кунивей. Ой, отлично. ТС-5 к тебе едет на рандеву. Бля, такая бы нужная тычка была, просто пизда. Но вот не срослось. Прикольно. Если на тебя заедет, я помогу. Я Кунивей вроде как контролирую. Ой, красава. Ну ты молодец, блядь. Прокатишь через это. Когда? Ссора с базой. Прекрасно. Привет, брат! Сквозь баб, здорово! Slaves, slaves, slaves. I'm so fucking horny. Не удивлюсь, если борщ где-то здесь все еще стоит и терпит. Я в засвете. Меня кто-то начекал, я хз там. Может, алтеха даже. Да, мне какая-то грязь чекает, блин. 49. Ну, скорее всего. сейчас Панда, все нормально. Я все контролирую. Короче, фифочка это на ЛТ. Просто охерел. Ник Джоу пересылается нам в чат. Космическая связь с Джоу. Ну, бля, я затупил, пацаны. Я что-то подумал, что он там в кустах. Ну ладно, хуй бы с ним. Здесь уже можно гузло расслабить. Да, он на зелени, я свечусь. Ага. Здесь фото выйдет. Значит, да, там борщ. Я такая дура, что в очко лупилась. Я все еще, блядь, засветил. ТП тоже проехал спокойно. Я понял. Как
Как такое может быть, что ЛТВОД... Бля. Что ЛТВОД отсветился раньше, чем я? В чем секрет кота Бориса? Тут спагетти навешу. Не шапите тут хорошо. Жалуется пиздюк уже. Ах, Нирка, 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 ты такая дырка. Что левше открылась. Только ББ. Только ББ. Бля. Я фугасом его не пробил. Ну, вроде там мимо было. Ну ладно, пох. Наверное, в пушку попал. Не, это не пробитие было. Ах, Нирка, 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 ты такая дырка. Гайслав, надо медийку качать. Есть какие планы? Медийку, блядь, скачать. Ну, хуй его знает. Планов нету. Планов нет. Ой, бля. Да, блядь, а какие могут быть планы? Ну, Ты сколько подходов на медийку делаешь? 228. 3 раза. Медийно можно продвинуться, например. Но это, блядь, так или иначе все равно коллаборация с каким-то известным стримером. Надо много денег. Там надо много денег. Привет, братик. Вот один стрим на вилке был огонь. А, надеюсь, этот не хуже. А ты видел, мы на вилке последний бой в 9500 сыграли? Урона, you know, блядь. You know, блядь. По итогу в плюс отметки. Я, короче, пацаны, не знаю, ехать завтра на вилке или нет. Или с утра на 2.7.9 поиграть, а потом после 10 на вылке поехать. Качай на САС, чтобы не отпялили в ночь под шконкой 3 отметок. На вилке нема до сих пор. Не, с утра потел. 94 было с копеечкой. По итогу слил. Ну и в конце там 93. 70 с чем-то, наверное, осталось. Это не факт. А контрибьютором к лесте на поклон меня не берут. Там надо еще больше развить анал. Да, блять, я был у них контрибьютором, толку от этого дерьма ни хрена. И бланы мне еще зажали до 500 голды. Вот, с этими долбоебами я еще не знаю, как с ними люди дело имеют. Ну ладно, я понимаю, ради пресс-аккаунта там многие готовы жопу отдать, да. Потому что можно же стримить тогда с пресс-аккаунта, а свой аккаунт не пачкать вечерком, когда в рандоме пизда. Мне больше ранняя часть стрима, где ты ее сливал, нравилась. Ох, блять, огнемет. Как ты думаешь, надоест или нет? Так куда, до Посейдона? Ну. Бля, полгода в засвете, господи, вот кто меня светит? Там он что-то живет. Ага. Крупным стримерам насыпает халявные коробки и голду. Ну, вот это вот заебись. Нахуя им насыпать? У них и так уже все заебись. Нахуя их вообще поддерживать, блядь? Просто придумайте для них конкурсы, например. Там, если что, чтобы разыграть голду, ты должен сам конкурс придумать. И четко расписать план, все такое. Если тебе планы одобрят, тогда можешь разыгрывать голду. А так иди нахуй. А так иди нахуй. Стримерам поменьше дает пригубить вялого, да. Но стримерам поменьше, реально, блядь, дайте им пресс-аккаунты, например, что-то еще. Блядь, не знаю. Ну, такая система там на отъебись, короче. Они же не для того, чтобы реально как-то
Ну, короче, для вида работает с блогерами, чтобы они не скулили, вот и все. Потому что в свое время скулили. На деле там, я уже 10 раз рассказывал, там толку нихуя. Не, может быть, с крупными блогерами и как-то действительно там особенно работают, то что вон они в этих... ну, не может быть, так и есть, потому что вот в этих видосах всяких, да, там, когда 11 уровень анонсировали, все девки, типа Нерью, Клумбы там с листка читали установленный текст. Причем, ну, очевидно, что с листка читали, там запись такая не со стрима вырезанная. Ну вот, ну и, наверное, скорее всего, им, ну, ничего им не обещали, ясен хуй, но, типа, чтобы подлизаться к конторе, это СВКен. Чтобы получить голду, записать самое унизительное видео о том, как она любит... Да. Да. Ну, короче. Лес-то ничем не поможет, я им сразу могу сказать. Ничем, блядь. Это вообще последняя контора, которая чем-то поможет. Там такой уровень помощи нищайший, что просто охереть. Вот, допустим, на самом низком уровне контрибьюции, да, если ты там, ну, вот минимально соответствуешь требованиям, там где-то 5 уровней у них. На самом низком уровне тебе дают 30 расходок на опыты на серебро в месяц и 2500 голды. Это все сотрудничество с блогерами. На этом оно оканчивается. Есть каналы в Дискорде, где можно ныть. Есть секретный канал в Дискорде, в который нихуя не скидывают годами, потому что нахуй блогерам что-то рассказывать. И тем более с ними советоваться. Вот. Вот, а еще идите нахуй. Вот, вот. А киберкотлеты заделать. И что дальше? Это не так работает, пацаны. Это работает так. Ты набираешь аудиторию, очень много аудитории набираешь. Чем больше, тем лучше. А желательно такой, который именно смотрит стримы. У меня, допустим, большая часть аудитории такая, которая смотрит короткие видео. Я с этого не имею ничего, как вы понимаете. Но, возможно, кто-то из них, да, заролит на стримец. Ну, так она, аудитория мне и набралась. Самый нормальный способ развивать канал — это любыми способами, средствами привлекать население, чтобы они смотрели, заходили хотя бы просто к вам на стрим. То есть, либо это рейды, например, да, каких-то крупных стримлеров, либо что-то еще там, либо совместные стримы, там, что угодно. Либо видео, да, я, допустим, посредством видео набираю аудиторию. Либо, ну вот посредством битвы блогеров, например. Это тоже в первую очередь пересечение аудитории. Да, и каким-то образом это тоже помогает развивать аналы людям. Помогает развивать аналы. Он там жопой танцевал, да? Ну и бортиком немножко. То есть лица поддерживает не тех, кто нуждается в поддержке, в развитии. Да. А тем, у кого и так все охуенно по онлайн. Да, реально так. Она поддерживает, блядь, реальная поддержка только для тех, ну, которых, наверное, им выгодно поддерживать, потому что иметь на поводке шайку стримеров, у которых там большой онлайн, это выгодно, потому что через них можно взаимодействовать с аудиторией, продавать им всякое дерьмо. Дерьмовые танки, все какое-то. То, что Лес тоже сама не удосужилась создать такое, как это сказать, доверие к себе, бля. Вот. Если бы они честно говорили, что вот этот танк достаточно универсальный, достаточно простой в использовании, но, понятное дело, всех вокруг не нагнешь. Вот, допустим, промо-акция, какой-нибудь там премиум танк. Они там, блядь, описывают, пиздец. Вот, либо обещают, не выполняют. Блядь, если что-то обещаешь, должен выполнить, вот и все. К ним доверия нет, поэтому приходится через блогеров там что-то рекламировать.
Они не создали своего блогера. Хоть какого-то блога своего тоже не создали. Потому что им похуй. Потому что их эта идея не интересует. 5 малиновка, дам. Плюс была инфа, что Леста решает, что могут рекламировать стримеров блогера. Чуть что, бан за авторские права. Такое может быть. Но это если ты контрибьютер. Если ты не контрибьютер, тебе похуй. У тебя, допустим, проект ЦВ стримил, а все эти девки, которые под Лестой ходят, они не стримили. Хотя это в танках это реально событие. Это реально событие. Они стримят, потому что им нельзя. У меня уже дня 4 не было, ибо народ, ни прохи, ни малины. Я играю на Ру-6. А что самое интересное, я не играю на светляках, на всякой хуете. Ты знаешь, что сделаю? Добавь просто в черный список проху и малину на неделю. Вот у них же Карина есть. Да. Проху и малину добавь в черный список на неделю. И играй на Карина, танках. вот, для танкистов. Могли бы хотя бы Азиса привлечь. Да, чтобы рекламировал много дней коробки. Короче, добавь малину и проху в черный список на неделю. Катай на танках, которым эта проха нахуй не нужна. Потом убери из бана. Я сегодня убрал из бана карты. И они вот Граница Империи попалась уже, наверное, в 5-й раз за день. Нахер с ней с Лестой. Го про девок лучше. Девки нас не интересуют. Никаким образом. Ну, что касается стримеров танковых, вообще девок, которые в танки играют, меня всегда вымораживало. Я как бы к девкам проявляю зачастую терпимость, но танковые девки мне как бы, ну, не то чтобы бесят. Короче, вызывает недопонимание. Вызывает недопонимание. А как же госпожа? Госпожа это хозяин жопы. Надо понимать. По команде можно и о ней подумать. Такая команда поступит. Не без банного, Тёс, Оренберг, очередь кидает. Окей, иди нахуй. Там Е5. Кабачковый секс обещает. Я тоже хуйней позанимаюсь, пацаны, с вашего позволения. То я так пизделей не получу. Там на днище надо посылать. Бэшка прыгнул. Мне кажется, ему наплюют в жопу. Мне кажется, будет так. Ему просто наплюют в жопу. Пошел. Сиськи на стол. Я перевал. Так, Валик. Иди нахуй. Кошачий от госпожи прилетит в затылок дам. Но было бы круто, если бы Леста давала мелким блогерам ранний доступ к новой технике. Ну, они наговорят всякой хуеты. Вот они ж не скажут то, что надо. Вот люди непроверенные, да. Возможно, эти люди не преданные Рейху. Вот поэтому вот так вот, блядь. Ему даже не в кого было пострелять, бедняжка. Леста бы тем самым получил бы свое распоряжение кучу лояния. Да. Ну, что табаки каждой тычки выбила. Там, ну я просто скажу, что сотрудничество происходит формально. Потому что их это не интересует. Да, потому что они в этом своей выгоды и не видят. Я, ребята, много где работал в государственных конторах, например, таких как армия, либо предприятия. Я знаю, что такое формализм, и там оно, блядь, там оно. Кабачковый Борис, я бы на месте Лесты устроил бы танковый фашизм, ебашил бы всех, кто рыло свое открывает одновременно. Но
Я весь бой напрашиваюсь на пизделей, мне просто хочется, пацан. Мне просто хочется. Ты прототипы расписковый. Там прототип скинулся СТРВ. В армии кем был? Чертом. Я служил срочку. Вот. 2 года служил на должности старшего офицера автомобильной службы. Вот, так что о штабной работе я знаю многое. Вот, хочу сказать, ребята, нехуй там делать. А почему ты мемкоины себе не сделал? Какие мемкоины? Добавь на войну работу. Мем Алертс? Оно есть, оно есть. Возможно, нету ссылки, кстати, на ВК видео. Так оно есть. А то папка Джов там умничает, сидит, пару страйков и будет послушным. Все верно. Все верно. Папка Джов так вообще, он же вечно там про мамок пиздит, все такое, как с ним контора сотрудничает, я вообще не понимаю. У него такой же онлайн, как там, не знаю, еще там, как минимум у 5-6 стримеров, что им мало. Диккоины. Вот эти срочки на офицер. Да, да. Я на капитанской должности служил в звании рядового. Вот, мне когда этот начальник по автослужбе командования, ну когда надо было ему по понедельникам, ну ладно, он меня быстро, короче, со мной познакомился, хуй с ним. Бывало такое, что звонили, блядь. И типа, я за начальника, а я представляюсь, типа, с помощью обязанности. Не, как-то там по-другому оно звучало. Ну, короче, даже если свою должность говорил, вот прикиньте, блядь. Старший офицер автомобильной службы, рядовой Еремов. И они такие, ахаха, блядь, командир бригады у вас кто рядовой, блядь. Вот, стебали меня, нахуй, там, майоры, полканы, нахуй. Вот, на генерала не стебали, потому что им по должности не положено. По должности положено загорать. Так, лол, что происходит? А то быдло, у которых свое мнение быть не может, да. В голову вкладывать всякую хуйню непотребную. Ефрейтор. Я даже ефрейтор не был. Штаб это вообще пиздец, блять. Люди просто пизданутые на формулировку. Ай, бля, убейте меня, умоляю. Просто, блядь, не могу. Наконец-то то ебище нашлось. Скалю всем двором. Камбрик. Я сделаю тот, как с компа зайду, если стрим проебет. Уж а базу мы не собьем, видимо. Не собью. Это изначально было понятно. Слушай, а может успею еще. Бля, скотоложец это не засветился, блядь. Кустики там затерпел. Ой. Интересно, у вас в Беларуси армия? Да такая же, блядь, как у вас. Я вам объясню, у меня высшее образование было. Вот, и типа я шарил за много по этой должности, потому что на срочке там дохуя подрабатывал, можно так сказать. И на этой должности был гражданский специалист, и он решил уебаться на пенсию. И меня, короче, за уши туда тянули. Я все не хотел, ломался, а потом все-таки решил пойду. Где-то за месяца 3 до конца срочки. У нас как? Ты после срочки можешь сразу пойти на контракт. Тебя поставят на контракт по твоей должности. Там назначат исполняющим обязанности на вот эту должность. И поскольку у меня высшее образование, могу пойти, поскольку я назначен еще и на должность, могу пойти на курсы лейтенантские, там 2 месяца и все, я лейтенант. Это если есть высшее образование. И план был такой. По итогу там хуета началась.
Ну вот. Ну, короче, все в бригаде, если нахуй были не против, все дела. Несколько раз посылали документы в командование, и командующий первый раз ответил такую хуйню, что типа сильно жирно назначать на капитанскую должность. Сначала в дивизион на зампотеха, на прапорщицкую должность, типа пускай на прапорщика и учится. А потом, может быть, на офицерскую. Вот. Потом второй раз отправили. Нихера, ну не потом, а месяца через 3-4. Потом, когда этот командир ушел в отпуск, его зам был, отправили документы, он вроде вообще нихуя не подписывал за командира. Ну, короче, залупа получилось. Ну, по итогу меня назначили исполняющим обязанности, я получал бабки такие же, только там на 20 рублей меньше, потому что, ну, типа, не офицер. Вот, бабки-то я свои получал. Короче, 2 года контракт отработал, съебал туда. Первый раз о таком слышу, чтобы просто неофициально на должности стоял просто. Да, в смысле, блядь, я официально стоял. Более чем. Исполняющим обязанности. На курсы из прапорщиков можешь идти, наверное, 1 год на должность офицера стоишь и идешь. Нет. Если у тебя высшее образование есть, то ты можешь идти на курс. Если ты стоишь на офицерской должности. Ну, для этого нужно согласие твоего начальника, командира бригады, блядь, и командира... Блядь, ну ты, допустим, если техническая часть, то командира технической части оперативного командования и этого... Ну и непосредственно, блядь, командующего. Ой, хорош. Здорово, мужик, чего ты, слушай, а у тебя за шорт монетизация? Нет, не капает. Я ее даже выключил. Меньше надо было кнопок нажимать. Ну, у нас же нет монетизации никакой, поэтому и вот. Поэтому и вот. Нам же бульбаша там так же, как и россиянам, отключили все. Бабки тоже неофициально получал. Да я все официально, блядь, получал. Какой неофициально. Я официально был назначен на должность, только исполняющим обязанности. И получал я по должности все как надо, только офицерский не получал. И также ходил на построение, на читку приказов, блядь, все что угодно. Все то же самое. Не в 103-ке, в 231 был. Так. Так, и бабки тоже. Сейчас Трамп и Путин договорятся, монетизация посечет рекой. Да, мне кажется, вряд ли. Мне кажется, вряд ли. На самом деле, лучше бы было так, чтобы YouTube не разблокировали, потому что YouTube такая контора интересная. Надежды не внушает. Чтобы уже ВК-видео развивали бы хоть как-то. Бля, ебаный пес. Дай я в тебя постреляю. Короче, долбаный чистил и иногда в документами работал, будучи РД. Да! Босс, здорово! Здорово, ВК-видео мертво. Дело в том, что, понимаешь, там... Это чисто стримерская платформа. И там можно набирать подписчиков, которые чисто смотрят стримы. Ни видео, ни хуидео, ничего. Чисто, блядь, стримы. И это намного пиже, потому что на ютубе набираются все подряд. И не все из них будут смотреть стримы. А что, кстати, мертво не мертво, я бы не сказал. У меня там... Вот у меня, допустим, на ютубе 17 тысяч подписчиков, на ВК-видео 400. Там по часам и по просмотрам намного пиже, чем на ютубе. Вот поэтому хуй знает, что мертво. Как дела на жердочке? Охуенно. Передай Женьку, чтобы в ВК переходил. Там, Борис, передай, чтобы ты в ВК переходил. Потому что он скучает по твоему кучерявому мотороллеру. Вот, знакомство танковый заводим в чате, пацаны. На ВК видео переходите, подписывайтесь.
За фитинг, да. Ну хз, я в ВК захожу, музыку послушать и мемчики посмотреть иногда. Это просто ВКонтакте, а ВК Видео Лайв это, по сути, бывший ВК Play. Это вообще другая платформа. Ты когда переходишь с ВКонтакте, тебя на другой сайт перекидывает. То это просто другое. Просто другое. Ясно, шворот. Я надеюсь, меня быстренько ёбнут, потому что я не могу это уже терпеть. Блять. Курвалярвые. Вилка уехал, сука. Да уж. Суп, здорово. Всем здрасте, друзья. Всем шалом. Что там донатилка? Я как-то обновлял. Ну да, вроде жила. Вроде жила. Донатилка жила, пацаны. Вообще, ебаные высшие военные институты не должны брать со школы. Отправлять туда на обучение должны из части. И обучение по полгода-год определенно, на определенную должность. Но там же подразумевается, что ты первые 2 курса как будто бы как в армии. Там же практика в войсках, все дела. Билли Харрингтон терпел и нам велел, абсолютно. Сильно рандом изменился, не играл вообще после обновы, страшно заходить. Да, нормально, такой же рандом, как и был. Даже трохи успокоился. Но если вечером пиздарезик, то днем нормально. Вот и не заходи, там пипец вообще. Все, там нормально, че нойте. Николай, здорово. Здорово. На ВК видео подписывайтесь, ребятки. Каждый день стримы, а еще баллы можно менять на всякое. И на музыку, и даже на взвод, и даже заставить приседать со штангой, между прочим. И даже на голдеца можно поменять. Но об этом никому. Я, честно говоря, играю просто на автомате, чтобы докачать танк. В ебанутом рандоме хочется тошнить. Я бы так сказал. Так, после армии. Льгота при поступлении. Да. Блядь, ну после срочки идти и еще эту хуету терпеть. Не, ну может быть там сразу на 2-й курс, я, честно говоря, уже не помню, пацаны. Но вроде как там терпотня. Что там того, какая служба в армии? Я считаю, что нахуй не надо, пацаны, вам. Белорусской так точно. Да, у вас там армия повоевала троха, ну не троха, пиздецко повоевала. Вы там будете еще лет 20 заниматься делом и на службе, и в учебке тоже. Это окей. Вот, а у нас у нас пиздатый офицер тот, который все бумажки делает пиздато. Вот. А если ты реально охуенный офицер, но делаешь хуёво бумаги, то ты дерьмо кусок. Даже по службе не будешь расти. Вот, все в этом состоянии, допустим, коллектив сплотить, все дела. Вы понимаете, не каждый офицер заставит пацанов идти штурмовать что-то. Да, замотивировать хотя бы, блять. Админы, тут можно как-то делать ставки баллами. Можем чатом собрать 1 баллов, пусть поприседает. Да, можно. Не вошло. Бачка Борис. Я это знаю. Это нюанс, который погода не делает. Хорошо. Ой, блядь, он с этой стороны. Я что-то думал, что он не с этой стороны. Ну ладно. Спишем на невнимательность. Держу.
Я здесь для тебя. Босс перешел на ВК видео. Fuck you. Козлик мой. Все-таки перешел. Сок ЗП была, если не секрет. Если я правильно помню. Ну, короче, 1000, около того. Может, 1000 с копейками, 1200, что-то такое. Но это была нормальная зарплата. Это было где-то $500 примерно. Ну, надо понимать, что, блядь, для белорусской армии это была нормальная зарплата. Надо было быстрее стрелять. Too slow, boy. Ну, другое дело. Ох. Тоже зашел. Так, я подписываю. Но это год, наверное. 19. Даже пораньше, я, по-моему, в 18-м контракт закончился. А может и в 19-м закончился контракт. Я так сходу не вспомню. А за деньги приседания тоже со штангой. За 690 рублей приседание со штангой в леопардовых трусиках, пацаны. Вот. Пока не отвалится. Ну как? Где-то раз 8 на 8 на 10. Там как раз 50 килограмм висит. Кстати, блядь. Вот раз на 8 на 10 поприседаю. А после срочки не каждый будет замотивирован продолжать военное дело. Дедовщина никуда. Ну, блядь, ну допустим, мне некуда было идти. Вот. Ну, как понимаете, мне как бы там, несмотря на то, что я прожил всю жизнь в Витебске, не было таких связей, чтобы куда-то в теплое место устроиться. К сожалению, как бы это... И родители и родственники мне в этом плане никак не помогли бы точно. Я до хера где работал, до армии, ну так вышло, что реально некуда было идти после армии. Там хорошую должность предложили, я, блядь, очень не хотел. Вот, но по итогу пошел. Потому что, блядь, надо. Потому что, блядь, надо. Вот, ну а потом я с армии съебал, сразу же быстренько устроился торговым агентом, и все было охуенно. Лучшая работа в мире. Причем после армии, прикиньте, там с этими дурачками, блядь. Ну, многим, честно говоря, армия вот... У нас вот была парочка таких потомственных военных, пиздец, там такой фарш в голове. А был такой Гена Девятко. Когда пришел на срочку, он был майором. Командовал первым, блядь, дивизионом. Мега тупой гражданин, мега тупой гражданин. Но всю жизнь в армии, академию закончил, все дела. Командовал, блядь, дивизионом. Хорошо, что у нас пришел командир бригады, толковый мужик. Вот. Примерно через полгода Гена Девятка там какую-то должность ему там пристроили, он там наряды назначал по бригаде. Ну и сам в наряды ходил, и все. Командира, блядь, дивизиона просто куда-то запихнуть, потому что ему, блядь, нихуя нельзя доверить, там просто пиздец. А кличка была у Гены Девятка, Генрих Девятый, ему охуенно шло. Вот, все, что могу о нем сказать хорошего. Так, перспектива стать офицером, приседать в леопардовых трусиках. Да. Да. Приседать в леопардовых трусиках заебись, я уж вам скажу. Потому что стать офицером, во-первых, вы же понимаете, что любая служба там в войсках, либо в ментовке, это терпешка. Это просто, блядь, терпешка. Ты терпишь, блядь, регулярно. Ты либо заступаешь в наряд, либо ждешь разъеба, либо тебя разъебывают, либо, блядь, терпишь, чтобы тебя не разъебали, и у тебя проверка, всякая хуйня. Это терпотня, блядь, жесткая. Соответственно, на качество твоей психики и вообще жизни это очень сильно сказывается. Скорее всего, я лучше поприседаю, блядь, в леопардовых трусиках, чем... Не, знаете что, вот, допустим, служить, именно заниматься делом, да, там... Я вот все время
Иди этот пидор. Заниматься делом, именно боевой подготовкой, все такое, там, спортом заниматься, все дела, блядь. Да, либо хуй с ним на учения, в поля ездить, но именно заниматься боевой подготовкой. Окей, ну, это реально мое. Я бы хотел, но на деле, блядь, армия не такая. Возможно, в каких-то войсках, там, супер специального, там, подготовки и так далее. Это, ну, в авиации, наверное. И то, поскольку там, скорее всего, жалеют деньги на... Блядь, когда я успел столько настрелять? Скорее, жалеют деньги на подготовку. Там Игорь съебался, да, походу? Опытные игроки, как ты, у нас прыжки. В некоторых, вот на флоте, например, да, там занимается делом, пацаны. Я вылетел, спасибо за игру. Игорь, тебе спасибо огромное за все. Я бы занимался. Но на деле, блядь, армия такая, что это как учиться в универе. Вот один в один. То же самое, что учиться в универе. Нахуй нам не надо, я не знаю. Так откуда у меня Билина? А зачем долбоем назначить главным? По тарелочкам? Ой, по нарядам. Он, небось, начнет. Да, там он там пиздорезил периодически. Но он такой, типа, бестолковый. А с виду он себя строил пиздец там, блядь. Он ответил на мой вопрос. Я просто... Бля, босс я, наверное, проебал. Так, откуда у меня Билин Ави? Это роль такая. Такая роль. Ты хозяин чата. Поздравляю. Потому что тебя кто-то уважает. Скорее всего, я. Ответил на... Это не на Ави, это тебе значок дали, что ты дурачок. Да. Ты заебался постоянно окопы копать и в лесу жить. Ну, я, конечно, это понимаю. Особенно, если у тебя семейная жизнь, все такое. Блять, все понятно. И это, блять, все понятно. Ну, короче, такая работа, это блядь, терпешь. Это, блядь, терпешь. У нас, допустим, в 103-ке этот... как миротворческий батальон есть. Они там учат языки, блядь, иностранные, там тоже дрочатся по этим, по учебкам и так далее, по полигонам и так далее, но они хотя бы, блядь, к делу готовятся. Да, ездят там в командировки, блядь, какой-нибудь Ливан там на год пацаны ездят. Конечно, семье можно сказать до свидания, но, по крайней мере, ты делом занят. Но лучше уже окопы копать, чем хуйней страдать, каждый день смазывать лебедку грузовик. Да. Да. В спецназе получил контузию, им пенсию 4200 и минус здоровье. Ну, босс качалки тогда еще не доэйнал. Но сейчас бы он контузию не получил. Да, лучше удачи на стриме. Сквозь баб, спасибо, родной. Может, Семен донатить в чат армии? Дам. Понимаете, еще понятие офицером, да, там, вот выбор либо стать офицером, перспектива стать офицером, либо председатель туристика. Надо понимать, что сейчас понятие офицера, оно такое условное, блядь. Мне все, кто давал слово офицера, блядь, хуй кто сдержал. Потому что само понятие офицера и так далее, оно как бы, ну, неуважаемо. И в войсках, блядь, не уважают. Да, всем похуй, что офицер, блядь. Тебе уважение надо заслужить. Тебе не будет какого-то особого отношения, если ты просто, блядь, офицер. Нигде, на граждане, блядь, тебя не уважают, тебя нигде не уважают. Вот. Ну и в целом тебя, блядь, дрочат постоянно, ты терпишь там и так далее. Ну и что самое главное, сами офицеры, они гордого звания офицера никак, блядь, не оправдывают вообще.
там 1 из 10 человек действительно, блядь, настоящий, там, не знаю, полковник, например. А в остальном, ну, это блядь, позорище. Это позорище, блядь, и болото. Проституцией для этого занялся, но. Дизель, здорово. Ваши эйнал Да. А начальник подвала это высший уровень или нет? Да. Ну там платная подписка, начальник подвала это высший уровень. Вот на месяц она оформляет. Ну либо можно там на сколько месяцев захочешь взять. Спасатель, 16 лет, контузия и по мелочи год уже пытаюсь на пенсию заслуженно выйти. Бюрократия, ну... Я вам говорю, блядь, служба это чисто терпеж. Чисто, блядь, терпеж. Тебе даже, блядь, гордиться потом нечем будет. Слушайте, надо ехать, короче, в яму рачью. Ну, зависит от человека. Если он черт, то понятно. Если он офицер. Да, но, блядь, в большинстве, сколько я не встречал офицеров, конечно, есть нормальные мужики. Но, блядь, вот это вот большинство долбоебов, они, во-первых, обесценивают вообще, блядь, погоны, формы и так далее. Они, как то сказать, проявляют уважение только когда им выгодно к форме, блядь, вообще к слову офицера, например, и так далее, да, к каким-то таким вещам, которые, кстати, на войне, блядь, охуенно зароляют. Особенно в массовом понимании. Да, потому что будет хоть какое-то уважение к офицерскому составу. А так, тебя вот по дефолту будут считать долбоебом, пока ты себя не проявишь. А на это надо время, как вы понимаете, котики. На это надо время. Ясен хуй не попал. Естественно. Да уж, у нас, кстати, вся команда вот там еще прохлаждается. Хорош. Упал с вертолетика метров 15-20. Тросик лопнул. Хорошо, в воду. Или с гвинтокрыла упал, наверное-то. Да, блять. Это вот много армейское, но вот даже понятие патриотизма. Патриотизм это по сути такая вещь, которая выгодна только государству, блядь, родине, армии, чего угодно. А для тебя оно не выгодно. Вот что тебе лично, вот кому-то, да, может дать патриотизм, блядь. Патриотизм нихуя не дает. Ну вот и удобен он только государству, а тебе он не удобен нихуя. Я понимаю, если бы Родина давала что-то взамен, блять, ну вот я, допустим, родился, оказался должен Родине чисто по дефолту. На деле, блять, все, что мне сделала Родина, это... Ну окей, я в школу ходил бесплатно, но как бы это больше государству выгодно. Да, хоть как-то образованное население, чтобы хотя бы на заводе норму смог посчитать. И до 3 класса бесплатное питание, базара нет. А все остальное в универе я платно учился. Да, там... В училище Олимпийского резерва я попал, потому что был охуенно пиздатый спортсмен среди своего возраста. Работу мне никто не помогал искать, например. Образование, что давал универ, не позволяло зарабатывать большие деньги. Вот работу я всегда искал сам. И на что жить тоже. Причем во многом государство один хер вставляло палки. Вот, и, соответственно, какой у меня может быть уровень патриотизма? Правильно, никакой. Никакой. У нас эти офицеры ломали указки в учебке из то, что не скидывались на нужды роты, записывали держцам... Ну вот, да. На... За летака упал я. Джова. Откуда контузия? Это же... Акустическая травма, или это
Может записали как контузию, ничего страшного. Геликоптер. От воды легко. Я еще... Ну, вода аж натяжение дает там сумасшедшее. Натяжение на гудке дает. Я свой кустик отдефил, пускай сами там разбираются. Я буду дальше дефить. Только любовь к батьке. Ну. Поэтому, ребята, все, кто патриоты и все такое, вы одумайтесь. Надо ли оно вам? Что государство, блядь, вызывает к патриотизму только тогда, когда ему надо. Вот, а в иных случаях ты говно. Сам крутись как-нибудь, там разберешься. Граната въебала метре от головы, блядь, босс. Ты когда летел с вертолет, въебала граната или не? Писать заночился. Говорили учебно. А учебное тоже ебанется рядом с головой, тебе будет довольно-таки неприятно. Ну ладно, может контузии не будет, но если только совсем рядом. Запихалась, с геликоптера упал. Давайте мы сушки устроим. Камчат. А все, блядь. Янка. Там еще где-то тесть проебывается. Окей. Здесь же хуяренько, пацаны, будет. И геликоптер меня закроет сейчас. Да, все-таки он был на этом... Я думал, он на КД, блядь, а он просто с одной тычкой сидел, прикиньте. Ебланбекус. Ебланбекус. Fuck you. Ну, это довольно часто было, но не в метре, а еще 8 лет. Техником отпахал, соперил, зашипел, откинул, ходилось без контузии, а вот падение мозги, бля, пиздец. Ну, это пиздец. Конченый хуесос. ВЗ молодец, это 4 первых. А меня похвалили. Бля, еблан, этот куда ты едешь, Додя? Додя. Ну вот нахуя? Ясно. Сейчас еще в ничью сыграем. Да, реально ФК. А ВЛД. Ладно, пробьется. Мне было интересно, пробьется ВЛД или нет. Могло не пробиться, ребята. Нормально. И опустили курочку эту грязную. И вот эту курочку опустили.
Его эту курвочку опустили. Так, сколько там? Уже почти 8 часов, ничего себе. Вот это время летит. Да. Ну ладно, донатилка хотя бы работает, молодец, блядь. Спасибо за лайки, друзья, а также спасибо за лайки. Подписывайся на ВК Видео Лайв. Умоляю. Умоляю. Ай, бля. Ай, бля. Я знаю, где я затерплю. Будем снайперить, пацаны. Остался огнеметчик, 11 левел и все топ игра. Скуляж пошла. Пошла по комнате, скуляж. Если он ко мне во дворик заедет, я ему подсуну. Отравленный дик. Для высоты, конечно, трохи не хватает. Ладно. Мне кажется, он на эту сторону не перекатит. Да, сильно рискованно. Остальные подружки как будто бы могут. Все еще лечу в Эйнл Джова, тут шотник стримит, бля. Травленный дик. Травленный дик это подло, да. Бля, сколько вот этих вот ебанцев на поляках, просто страшно. А еще под башней, там у нее нет брони, регулярно не пробивается. Регулярно, блядь. Окей. Бля, хорош. Надежно. Сосет надежно. Поймаю, ну. Я засветил. Профессионал. Может, хотя бы от борта как-то или не? Женек, ты теперь умеешь двумя руками? Вот как наяривать? Третий, смотри. Короче, Алекса здесь выставляться не будут, пацаны. Тут Якин. С ним никто шутить не намерен. Хорош, шел на. Fuck you.
Это был очень опрометчивый отсос. Да, нам бы как-то еще вперед поддавить бы этих Алексов. Вот неужели так сложно поехать на 279, просто, блядь, с разменом порвать ебло? Я вот не совсем понимаю. Поехали, фрейрок. Это все. Это все, что сложного, блядь? Собачий вальс. Все начиналось как собачий вальс. Давай я приму хуй с ним. Отлично. Поехали, поебем его. А, это тоже, блядь, смешно. По мне будет стрелять. Дешевка. Наверное, без быка сидит. Бля, да ебаный рот, неужели добрать нельзя? Понял. Был бы баху держать. Весь в экранах, свинина. Да-да. Да-да. Пиздец ему дали. Камчат. Какие у меня привилегии? Да, хуй его знает. Можно, ты там даже можешь по каналу что-то делать. Ну, короче, ты можешь многое. Статистику там канал можешь смотреть. Можешь даже что-то там изменять, только не шали. Все начиналось как привилегированный сак. У меня товарищ 2 раза ездил как хлам, оба раза возвращался с контузией, вторая писета тяжело отложилась, как ДЦП теперь, а я и не знал, что он бывший военный, причем инструктор по рукопашке был подпол, на СВО стал полканом, и он прям не выглядел никогда как полковник. Бля, охуеть. Наверное, меленький, щупленький был. Такие есть, которые на самом деле охуенно подготовленные. Но он комиссованный, получается, уже не служит, да? Или он, может, еще какую-то должность ему дали там? Ой, ничего шевельнули, окей. Окей. А, пидор уже там на месте, потешится. Держи, блядь. 1000 очков на барабане. Ну-ка поехали, там бродяга, мне кажется, хочет любви.
Маленький щупленький, и я его видел в первый раз с ирокезом. Теперь же все комиссионный, тогда сам ушел. Перед тем, как с спасателем... Бля, пиздец. Это пиздец. Логин Алекс, здорово. И что это мы не даем фрейерки? Роджер Зует. Бля, он вообще не хочет ехать, прикиньте. Во-первых, то, что сверху ебут. Ну, я тоже тогда не хочу. Ну, я тогда тоже не хочу. Бля, остановите СТ первых, они танкуют жестко причем. Я так плюнул. Конечно, хотел в щечку, может, трошечку подсунуть, но вот что-то нет. Кстати, не мешало бы на него внимание обратить, пацаны. Да, Вадик, скиньте ему, молодец. Ему похуй. У нас, кстати, арточки нет или что? В чем прикол? В чем секрет кота Бориса? Просто выкатываются и ебят. Я пытался. Мансур, привет. Как получить голду, брат, в ВК? В ВК видеолайк подписывайся, и за просмотры получаешь баллы. А эти баллы там просто можно поменять на золото. Все просто. Ну ты просто в ВК смотришь, а надо в ВК видеолайк перейти, там в описании ссылка. Арточка разглядывает бутылку. Нащупывает сфинктером бутылку там, видел. Бля, ну он реально хер сколько там стоял, неужели нельзя было тычку дать? А самое смешное, вот куда он вообще был сведен. Вот так вот. Вот так Всё, вот. смеш- Вот так вот. Вот Я так вот. понял. Вот так вот. Я понял. Вот. Сомнительно, но Вот так вот. первый оплат Вот так вот. сообщения. Вот так Семен, вот. спасибо, братан. Так вот. Вот так Здорово, вот. братан. Вот так вот. Заработала донатилка, you know, ребята. Ладно, у него может быть какие-то специальные эти обстоятельства сложились. Мало ли, эта арточка не достает до маяка, такое может быть, но мне кажется, вряд ли. Последний гейбой. Где посмотреть свои баллы? Я тебе скину ссылку. Что-то сегодня я зашел в мир животных, все печально. Очень больно, там 4К не могу. Сегодня очень больно, ребята. Вот поэтому... Поэтому готовьте пиво. Если хотите зайти в рандом. Так. Мансур, я скинул ссылку. Туда перейдешь. И там справа внизу, где чат, там можно будет увидеть. Александр, спасибо за подписку на ВК Видеолайф. Короче, справа внизу там увидишь, там количество баллов и есть. И есть. Насколько я знаю. Копейка. На спине лежит. Бисквитик, здорово. Не пью, может это и к лучшему. Правильно. Правильно. Александр по-английски написал. Случайно. Да, не за что. Принял. Тебе видно, кто смотрит тебя. Ну, иногда видно. Денис, спасибо за подписку на ВК Видеолайф.
Ну и комменты все сразу вижу. И вижу, кто подписывается на все платформы. В режиме онлайн. Поприседаем. Ай, блядь. Ай, блядь. Михалыч, спасибо. Сейчас будут приседания после катки в леопардовых трусиках, ребята, на камеру. Вот, руки все на стол. Дорогич. Ну, поехали в город, ребята. Честно говоря, а давайте мы здесь сыграем. Хотя нет, огнемета. Огнемета нет. Достаем детское маслица, ребята. После боя стример будет приседать в трусиках. Задолбался баллы копить уже. Я буду отписываться и подписываться обратно, красава. Красава. Ну, вот кто смотрит в режиме онлайн, я не могу смотреть, даже если было, допустим, 20 человек. Куда мне тут список 20 человек? Вот, а кто пишет в чате, ясен хер вижу. Так, на скеле на позицию заехали, но он отъехал или нет? У него времени было достаточно. Даже знаете, что нам как будто в город противопоказано. Все, кто ехали в город, те снайперы, включая меня. Я трохи поплюю. Я буду как чмонька снайперить. На ВК ты как-то можешь посмотреть зрителей онлайн. Все, кто онлайн, ну, может быть, могу. А, ну, как бы нахера оно мне. Но если хотите по уставу жить, тогда будем, блядь, перед каждым стримом построение, либо во время стрима проводить. И узнавать, кто пришел, кто не пришел, а потом еще будем интересоваться причинами. Мало ли уважительно? Скорее всего, нет. А там уже и разъеб. Юрий, здорово. Бля, ну вот я вынуждаюсь только вот так стрелять. Во-первых. Во-вторых, мне все больше и больше кажется, что нам больше не нужно ехать в город. Нам уже больше не нужно ехать в город. Все, чат живет теперь по уставу, пацаны. Решено. Короче, поехали. Мы тут так не настреляем. Так кабачки не входят. Так кабачки не входят, ребята. Там, кстати, Т-103 уже очень давно жаждет мужской любви. Я думаю, мы ему должны это организовывать. Только если он на скорости не проскочил вперед. Во! Понял. Так бы сразу, блядь, еще засветился. Ну, смешно. Сейчас поймаю блайнд от него. Скилловый. Так, мы узнали, что мне светит елка. Надо перекатываться, там пацаны, я думаю, не выдержат напора кабачков. Подписался на ВК, видео лайв, брат. Красава. Мое почтение. Во, не пробил. Бля, кроме шуток. Катка тонет в подливке.
Но вы же не думаете, что я верил, что я попаду? Конечно, я не верил. Это было бы глупо вообще, я вам так могу сообщить. Сообщить? А вот так вот. Хорошо. Хорошо. И вот этому Генке тоже сейчас поможем. Бля, сколько этих кренделей профессиональных. Окей. Профессиональный крендель. Ну, я, честно говоря, хочу с минимальными затратами для здоровья накапать, но я понимаю, что борщу придется разменять. Не пришлось, отлично. Поехали дальше. Там ждет арточка и протатуй, скорее всего. Теперь держись, буду здесь писать. Я на чеку. Я на чеку. Ну, Артуханочка, наверное, убежал уже. Пуделек сладенький. Да, по-хорошему. Ну, куда ты лезешь? Ну вот нахера здесь два танка, я не понимаю. В чем логика? Арточка там. О, лесоповал там идет. Бля, дурак. Бля, дурак. Уже базу берут. Хочет базу забрать. Ну давайте. Ну давайте, окей. Там елка стоит у нас в кругу, как будто бы... Как будто бы это выглядит как выход какой-то. Из Ситуевины. Может быть, я как черт в последний момент съеду с круга? Я думал, что прототипы вот здесь на центре катается. Он, видите, где-то там терпит. О, это говно. Сосай. Ой, блядь, охуенно. Поехали, возьмем интервью у него. Пойдет. Надо еще подсунуть разок. Доехать, блядь, на него. Пойдет. Ну, ничья будет. Ладно, хер бы с ним, там не так много урона. Интервью простаты. У его простаты взяли интервью. Дрочишь? Сколько зарабатываешь? Ему понравилось, да, все тычки зашли влажно и глубоко. Здорово, как дела? Аргумент здорово, великолепно. Великолепно. Качаем орбиту. Но рандом терпежный, это надо понимать, поэтому мы это понимаем. Поэтому мы это понимаем. Так. Самое время для спортивной рубрики. Мама, папа, я сосалю коня. Осуждаю. Так. Спортивная рубрика на канале, друзья. Так вот. Физкульт минутка. Домашнее задание, ребят, поприседать со штангой. Там, важно, легкий против. Слейв, расчехляем, пацаны.
Госпожа пришла посмотреть. Спортивная рубрика у нас. Ох. Вот так вот. Вот так вот. Бля, ну я такой зачуханский трохи, да? Заметили? Трохи зачуханский відон. Так, что за тросаря, а? Сколько подходов ты сможешь? На стриме мы этого не узнавали никогда. Вот, поэтому я не знаю. Блять, ну с таким весом... Много. Ну как, полтишок-то, как это сказать... Это, блядь, немало. Это, блядь, немало. Ну по 10 раз делать. Ну раз 5 точно смогу. Ну так, чтоб, типа... На 8-м, чтоб рубить не начало. Подходит. Я на раз 5 смогу. Сколько ты сам весишь? 95. Надо понимать, что со штангой не приседаю давно. Только когда, не знаю, что-то в голову забредет, либо заставит на стриме. Вот, но как бы... Да хуя смогу. Мне кажется, я и соткой присяду раза 2. Без тренировок вообще. Рад, а что значит участие в рейде? Я в конце стрима запускаю рейд на какого-нибудь любого другого стримера. И если... Ну и там сбор рейдеров назначается, ну где-то минуту идет. Если ты переходишь на рейд, ну то есть на другого стримера переходишь, тебе 500 баллов начисляется сразу же. Ну а потом можешь смотреть, не смотреть, можешь сразу выйти. Тебе баллы начисляются. О, взбодрили, пиздец. Пиздец. Даже не ко мне тычка полетела. Кстати, нам нельзя ехать вперед. Вся катка держится на Т-10, который, мне кажется, двухшотных танков не выдержит. Да, один уже ядовит. Ищет помощь. Правильно. Правильно. Так, полтишок, это как будто бы немного. Я сам... Да, но типа без подготовки тяжело. Вот я со штангой не приседаю, и вот я полтишок сделал на 10 раз. Ну так неприятненько, тяжеловато. Так, ну, ясен хуй это немного. Ну, блядь, я всю жизнь занимался легкой атлетикой. Скорее всего, я вот без подготовки, без нихера, даже там сотку раз на 10 я присяду. Ну, то есть, не даже сотку, а сотка, типа, это как будто бы небольшой вес. Меня единственный какой страх вызывает, это то, что меня коленки немножечко побаливают, бывает. Может показаться неожиданно и неприятно. Да, если сильно заболеет. Вот, так меня... Ну, в любом случае, блядь, я не знаю, сколько, пацаны, короче, присяду, не знаю. Может, меня по... А, знаете что, меня, блядь, после третьего подхода начнет так рубить, вы охуеете. Короче, с непривычки, когда много приседаешь, первые 2 подхода норм, а потом ноги так болят аж до судорог вообще. Вот, там будет пизда, я там перестану приседать, пацаны. Вот, но это там первая, вторая тренировочка такая хуета, потом нормально будет.
Ну, фишка в том, что я 5 подходов не сделаю. Мне будет больно, пиздец вообще. Это тяжелые последствия. Тяжелые последствия. Орта. Зато потом жопа будет болеть просто адски. Не, сотка — это мечта многих. Это та грань, до которой многие долго идут. Это, наверное, в жиме лежа, а мне кажется, приседать может и не так уж и много. Скульптура лечит, спорт калечит, абсолютно покреплял свою графику настройки прицела. Очень хочу твой конфиг взять, пожалуйста. Может быть. Но можно попросить с уважением. По ссылке в описании. Если я не забуду после катки, я покажу. Он так стоял, но что он надеялся вообще? Хорошо, что вперед поехал. Я помню, ради прикола присел 100 раз, ноги неделю отходили. Ну, с непривычки, конечно, пацаны. Это вам не водку пить. С непривычки будет тяжко. Вот. А водку пить с непривычки будет весело, а потом тяжко. Сегодня на работе катушку с проволокой в 30 кг станок устанавливал, заебался, как будто сам со штангой присел. Вроде не сильно тяжело. Надо просто закинуть сотку на плечи. Многим молодым гача-богатырям тяжело. Ну да. Бля, мне кажется, я сотку, может, и не закину. Но без разминки я даже пытаться не буду. Это я полтишку без разминки закину, ну потому что там... Только потому что я православный. А сотку хуй его знает. Я бы не пытался. С разминкой я бы попытался. С разминкой я бы попытался. Что, будешь приседать? Если заставят. Спасибо, родной, кстати, за физкульт, привет. Пошел по комнате, камчат. Ну, короче, с приседаниями, я думаю, что мне заебать будет тяжело. Вот отжиматься, допустим, я думаю, что... Ну, если с ногами на этом, на диване, например, если отжиматься, я, наверное, 3 подхода по 30, и то, наверное... Нет, 3 подхода по 30 сделают, на 4-м мне уже будет тяжело, потому что я тоже, блядь, не тренируюсь. Я не знаю, что мне делать, я просто так катаюсь, как лалка. Как будто бы отсюда можно как-то надавить им на чресло. Помню, на судне 3 в поршня весом 50 кг подымал через 2 порога. Это было весело. Но оно без подготовки всегда тяжело. Оно всегда там дается сложно. А, я помню, мы на стриме, я набитку вес, вот этот 50 килограмм, на 10 раз сделал. Я сам не знал, сколько я подниму. Короче, сделал на 10 раз нормально по технике, все такое. Я был охуенно удивлен. Ай, бля, просто стоит в поле. Я понял, ну окей, окей, подпал еще, блядь. Гриль оттуда. Угу, она успел зарядиться. Да, заебали, суки. Ладно, мы хотя бы гриля засветили. Тогда поприседаем. Спасибо, братан. Ну, поехали. Ну, поехали, поиграл, ну. Блядь, ну он просто в поле стоял. Это оказалось печаль.
Так вот. Заводчанам премия пришла. Ох, блядь, ох. Ох, блядь, ох. Ни стыда, ни совести, ни ссылки на леопарда этот раз. Добрый вечер, господин Чупачев, здорово. Не будем себя обманывать, но по мне присед это самое нелюбимое упражнение. Месяц назад начал ходить в зал. После перерыва в 10 лет. Я ни разу не делал день ног. Просто не стоит на них. Жим и становая норм, но присед вообще неохота. Надо делать. Там очень много гормонов вырабатывать, все дела. Надо делать, папаша. Особенно мужчинам после 30, я вам так скажу. Каждый день, блядь. Без ног будешь выглядеть как Александр Невский. Будет такая же морда тупая. Подход, подход, еще подход. Вот так и вот так вот. Когда в зал ходил, наоборот, упражнения на ноги были моими любимыми. Да, вот, честно говоря, пацаны, просто занимайтесь. Блять, не нравится какое-то упражнение, хуй с ним, делать что-то. Главное, что-то делаете. Ну и главное, хотя бы минимум по технике, чтобы спину не сорвать, что-нибудь такое. Хоть, блять, хоть что-нибудь делать, или только делайте. Это уже будет хорошо. Но ты же понимаешь, что тяжики обычно 4 подхода. Понимаю, на что ты намекаешь. Я не понимаю, на что ты намекаешь. В пятницу обещаю начать. Краса. А руки вообще не качают. Любимое упражнение? Смотреть именно. Правильно. Правильно. Слушайте, ну катка затягивается. Ну, я согласен, что я сыграл уебищно. Я катаю на похуе немножечко. После спорт обязательно нужен, особенно с весами. Но в целом кровь разгонять, все такое, чтобы сосуды были здоровы, сами понимаете. Сосуды увядают, значит шишечка крови не получит в нужный момент. Вот, и будете грустно сидеть. Когда не занимаешься спортом, по ним циркулирует кровь, все дела, и сосуд крепкий, двумя руками не сожмешь, не согнешь. Поехали на какой-нибудь хуйте прокатимся. Пока каточка идет. Мы там хотя бы в 3500 катаемся или не? 3600, отлично, можно сливать. Это можно сливать. Блин, с весами прям опасно после 30. Хоть и тяжек когда-то, а 20 кг уже с опаской. Ну да, особенно если регулярно не тренируетесь, лучше не заигрывать с весами. Лучше, ну, желательно даже со своим весом, мало ли, блядь, спина там не вытерпит. Или даже гудок. Может и гудок не вытерпеть, пацаны, поэтому, пожалуйста, осторожно. Как пофармим. Подход, подход, еще подход. Надо где-то гачную позицию крысиную найти. Походу забыл, ну ладно. А, конфигурацию, да, я забыл. А я предупреждал. Что могу забыть? Сейчас до куста доедем, я покажу. Наш клиент там показывается или нет?
Давление, не-не-не, вот прицел. Вот такой вот. Вот такой вот. Вот такой вот. Вот такой вот. Там, если что, на стопе посмотришь. Короче, на стопе, если что, посмотришь. Это вот Бебра, крутой танк, но он настолько косорылый. Спасибо, пожалуйста. Курлык, хорош. Сняли, отлично. У него на отметке потери на этой тачке. Ну так потненько было, капец. Прям было потно. Таня, шалом. Канистра, здорово. Всем здрасте. Всем здрасте, друзья. Блин, ну на жердочке как будто бы не камильфо с этими ребятами терпеть. Грейхаунд здесь снайперил, я только сейчас это осознал. Но если танк снайперский, можно и поснайперить. Ничего зазорного. Бабаха даст мне. Бабаха смотрит в траву. Не мешайте. Я, честно говоря, тоже не хочу стоять. Они только нервируют мой двиг. Вкатит или нет? Не вкатит. Туфет как с перебираем. Вкатит или не вкатит? Вкатит, хорошо. Отлично. Но мне везет, что тычки летят, они обычно, ребятки, не летят. Поэтому, пожалуйста, осторожно. Я жду, когда КПЗ поедет прикрывать. Понял. Отлично. Но я думаю, вы понимаете, что больше сводиться я не мог. ОМБ выкатил, взял на ней недавно. Красава! Между подходами долго сидеть нельзя. Блин. Сейчас будем ебашить. Уже. Как в рекламе поглотителя жира, помните? Попсик. Это, блядь, биосистема. Попсик, биосистема. Уже. Вообще она Да. Мега косорыла херь. Если бы он попадал, никаких вопросов не было бы вообще. Ну, по крайней мере, у меня. А так, ну, просто кошмар. Это невозможно. И это невозможно. Поехали, мы с базы будем встречать. Там скоро будет давление на гудок. Я, как видите, максимально православная сборка. Ни одной галдинки. Интересное место для снайперского танка. Ну выкати ты, пес. Пес не выкатил. Окей. А еще, кстати, может быть такое, что мы найдем здесь интерэсный куст. Интерэсный куст. А без голды мне эта машина будет недоступна. Просто остановился. Интерэсный. Все как учил Джов, пацаны. Все по заветам Джова, мы просто снайперим. Да, и 15 метров от куста. Должны же быть хоть какие-то минусы от этого. Линос здорово. Но то, что он создан для того, чтобы мгновенно пососать яйца в случае любой ошибки, это да.
Да ну для этого и я создан, я вам так скажу. Вот вам и крит БК, блядь. Надо будем считать, что отбились. Да, абсолютно. Абсолютно. Мне бы, может, к 704-му можно было подъехать, но зачем? Я бы вообще отсветился бы. О. 705-му, извиняюсь. Но я к нему приеду, один раз пробью его на ЛДУ, он меня 2 раза жмыхнет. Оно нам не надо. Ай, блядь. Он тащит. Он тащит. У нас, друзья, будет 3-й раунд приседаний. После этой катки. Подписываемся на ВК Play. Вот что я хотел сказать. Я просто намекаю, что стоит подписаться на ВК Видео Лайв. Он же ВК Play бывший. Я еще вторую дам. Ну, от кого-то получу пизды и дам на вторую. А, или так. Или так. Get in my life. Да, катка слита, причем максимально успешно. Солевой 28. Ну, как бы да. Он такой. Кто там стоял у них? Жандармео едет, ёпаный рот, меня засветил. Я понял. А как так вышло вообще? Ну, мне хотя бы разок дать. Хорош. Пойдет, 4000 не так уж херово, я вам так скажу. Те, кто сомневался в скилле, сомневаться уже больше не должны. Так, у нас следующий раунд спортивных игр происходит. Сейчас мы, подождите. Только сделаю. О. О. Get in my life. Да, что-то мне уже не весело. Уже ляшечки чувствуется. Пацифик, здорово. Вот так вот, да. Ай, бля. Вот это вот именно кабачки. Абсолютно. Абсолютно. Даже вот эта мусорка у меня есть, пацаны. 50% экипаж. Так. Значит так, Михалыч, огромное спасибо тебе, братан. Огромное спасибо. Также всем спасибо за лайки. Между прочим, на ютубе онлайн растет с подходами. Молодцы. Молодцы, неожиданно и приятно. Погнали дальше. Блин, стрим такой долгий, кажется, вообще шалеть. А по сути-то 2:40. Кстати, не против десяток, можно здесь
подвале постреляться. Не против 11 левелов. Можно и постреляться. Понял, мешаю пацанам. Блядь, сколько этих будет 705-х? В каждом бою, причем с ними прям вот напрямую встречаюсь. Рвешь. Сюда, блядь! Госпожа, привет. Сегодня лес будет плотным. Бля. Я понял, приседаем. Улыбаемся и приседаем. Аня, тебе привет! Ну, как на СС красивую за семен накормить. Делает труп, пацаны. Удобный. Бля, ну я не знаю, как я смотрел вниз. Ну вот так вот вышло. Съебался. Оу. Там щелка есть, вот он не знает. Там есть щелка между столбом и зданием, куда можно наказывать бродяг. Свинья. Ебасоси, здорово, братан. Вовремя я пришел. Давай, давай, присядь. Это уже 4-й подход будет, братан. Вот готовимся к лету. Чтобы качать для танковой ебли, да. Абсолютно. Не хочу еще тычку. Не, ладно, не хочу. Не хочу. Что, он не идет к тебе? Лежала здесь, и как только забрала Да. побежал к тебе. Тебе там привет передавали в чате. Привет, привет. Под папкину юбку убежала. У меня сидит там? Молодец, под папкиной юбкой сидит. Ну. Сейчас папка с колен, значит, стреляли через пару подкладов. Ну. Весело будет. Напугал кота хрустом колен. А он у нас такой пугливый. Не, вообще беда. Как переключаясь с кнопки в небо сюда. Ну вот как будто бы так не должно быть. Я сильно не шарю, пацаны, за гейс-дизайн, но как будто бы так не должно быть. Слушайте, поехали мы пронюхаем вот эту вот дырку. Ладно, я тоже верю, что никого. Стрельба коленями, пацаны, профессиональная. За кей-поп тайм. За кипу. Я хоть коленями стреляю, но за кей-поп шарю. Ой, блядь. Дед, долбоёб? Долбоёб, люблю кей-поп. Ёбаный рот. Но это не ждал никто. Все понятно. Все понятно. Ну, поехали. Пошли. Ну, поехали. Тихо. Кота в ванну ввели. Только что. Чего? Ты отказываешься от коленей? Вот так вот. Вот так вот.
Вот так вот. Тоже 4-й подход, Аня. Пизда твоим ногам. Пока что нет. Да-да-да. Анька сказала, что ногам пизда. Где мы потом на твой же дирижабль найдем штаны? Вот просто. На жопу мы буду ходить без штанов. Проклятый. То мы не могли чистые штаны найти. Ну, А так штаны находили. это немаловажно. Блин, нихуя себе, у меня голливудская волна такая на голове, вы видели? Лайки поставили все за это? Пиздец, блядь. Бля, я, по-моему, слышал, как колено... Это было колено. Это было колено, пацаны, пожалуйста, осторожно. Прячьтесь под стол, чтобы не попало у вас. Вот и поднялся онлайн на ютубе. А вы говорили, какие планы по медийке? В начале стрима спрашивали. Вот, просто приседаем со штангой и все. Какие планы по медийке? А ты с ванной или в ванной идешь? Подход, еще подход. Все, поклонники начали хуярить сообщения в WhatsApp. Ебасоси эти скрины экрана делал. Интересно. Ой, блядь. Блядь, у меня жопа такая нихуевая. Так, но одно из 7 упражнений. Тренировку закончили. Что тут? Там анжумания есть. Есть еще анжумания. Могу набитку поподнимать. А ты кашину жопу доплатил? За кашину. Госпожа кашину жопу предлагает. Показать кашиную жопу 69 рублей, пацаны. Там черкаш с утра висит, мы его не снимали. Специально, да, готовили к стриму. Каким? Так, там кто-то нюхал. Очко не нюхай, турист. Подход, еще подход. Хотите хищника, о, этого, блядь, Терминатора первого досмотрим с вами, пацаны. Так и не досмотрели. О, господи. Спасибо. Не, значит, что как будто бы здесь движения не будет пока что. Если госпожа возьмет кота как штангу и будет приседать. Ой, ее уговорить будем до завтрашнего. Придется стрим-марафон устраивать. Да, не давай подходит, будь здоров. Спасибо. Спасибо. Бля, фраер, ты может среагируешь, чи не? Оу. Хорошо, чтобы бэха православная оказалась. Была бы не православная, не пробил. Ай, блядь. Как танкуешь, братишка? Нормик, чи не? Ладно. Ну ладно. Поедет за ним. Ай, какой ты молодец. Обосри ему катку. Хорош. Знаете что, может быть, готов к небольшой шалости? Да, я готов к небольшой шалости.
не сосет. И Лёшка не сосет. Будь здоров. Да зарядись ты, ёбаный рот. Хорошо. Ой, подставили троху, сорян. А я видели тимплей? Это был тимплей, пацаны. Но я специально прикрыл мальчишку, потому что... Ну, я не знаю почему. Я обычно таким... Ну, как будто бы я ему подставу залепил. На самом деле-то, понятное дело, что нет. Каждый сам хозяин в своей жопе. Ну, вот как будто бы... Совесть, короче, заиграла в гудке. Не мучи жопу, турист. Что нах? Так, ну окей. Я не знаю, кого он целил, он очень странно стоял. Будем записывать в подставухе. Мирного решения не будет, пацаны. Блядь. Во, вот так вот нормально. Понимаю, ему оттуда пытались досунуть. Отравленный дек. Но не засунули. Я честно еду в поле чекать. Этих вот свиней на СТРВ и на Е3 я вот хочу разгадать эти тайны. Где же все-таки терпят свиньи? Ну, я догадываюсь, что все-таки там СТРВ видели, где стоит. Ну ты не хозяин своей жопы. Да. Госпожа хозяин жопы. По всем документам госпожа хозяин жопы. Я напоминаю, друзья, у каждой жопы должен быть хозяин. И если вы не хозяин в своей жопе, то хозяин найдется обязательно. Обязательно. Но я, честно говоря, здесь жду только засвета. Хорош. Я третий где-то близко. Ну вот он уже и не пробил. Но это просто мусорный ящик, я вам так скажу. Сейчас сыграет в ящик, этот ящик будет мусорный. И этот ящик будет мусорный. Сейчас отсвечусь. Не отсвечусь. Он... Ладно. Я хотел заявить то, что я третий с рогами. Но с маск-сети он однозначно. Надо, что не зачекался сразу. Однозначно, черт. Однозначно, черт. Там, кстати, прошла неподтвержденная инфа, что Леста выкатила вроде в следующем году ветку Штурм Тигра. Я не удивлюсь. Но оно звучит как будто бы пранк. Да. Но я не удивлюсь. Пранк какашки, пацаны. Знаете такой? Это пранк какашки.
Поехали дальше. Михалыч, спасибо еще раз за физкультурный стрим. Огромное спасибо. Обе коленки улыбнулись. Так, а ты усатый. А, вы же просили жопу, пацаны, смотрите. Князь, покажи жопу пацанам. Ну покажи. Он троху понимает. Не любит, когда над ним подшучивают. Так он у меня хороший кот. Ну-ка, залазь. Обезьяна. Вы любите с хвостом поиграть? Вот прям на компе, где сверху кнопка. Пропустить пацанов, хочу на мосту посмотреть, как дела обстоят. Пацаны просто не... Я понял, это будет лоховская катка. Пожалуйста, осторожно. Пожалуйста, осторожно. Ладно, едет, ты выиграл. Сюда, блядь! Пожалуйста. Ты передохнул? Поотжиматься может. Отжимаемся. Отжимания будет. 30 раз делаем, пацаны. За спецназ 30 раз. Хорошо. Хорошо. Я на огнеметчик уже сюда заехал, но это же смешно. Здесь забыл. Кстати, скоро жопа в зал будет переходить. Пранк какашки. Иди в жопу. Надо сваливать нахер отсюда. Там сейчас будет давление с той стороны, мы здесь не затерпим. Я уже как будто бы поздно еду. Кто там толкается, сука? О. Да, там бедного концепта вертят как свинью. Поехали, поехали, Лёшка, тут нечего смотреть. Тут нечего смотреть, расходимся. Блин, ну там круто было, там можно было реально что-нибудь настрелять, можно было поаккуратнее сыграть, не поймать по щам от Леньки. Это уже совсем другая история. Наш пан еще раз откатился. Молодец. Отлично. Какой танк охеренный, ё-моё. Вот концепт 1Б это просто лужа подлива. Вот это действительно настоящий мужской тоталс. Настоящий, сука. А вот концепт говном. Ладушки. Блин, мне кажется, я бы их перепушил. Не этих. Мне как-то к ним и уважения не особо. Поехали попробуем. Но выехать, может, прототипу Харю подмять немножечко.
Абсолютно. Я в сейве. Ясно. Дебил. Дебил. Мне вазик один в свое время тоже зашел. Я на нем... Блин, танк крутой. Танк крутой, вообще мне тоже очень нравится. 110-й сумасшедший имба, это тоже охеренно мощный. И это нам нравится. Аленька-то фул хп, пацан. Шутки-то шутки, Аленька все еще фул хп. Держи, Генка. Держи, Генка, дик. Будем бабахами стрелять. И золотой дождь погребальный. Абсолютно. Абсолютно хорош. Ну 5000 есть, да? Варточку-то запихнули. Значит так. Далее у нас идут Анжумания. Анжумания. Блять, я не то отменил. О. Так, ну погнали. Го, армейский. Делай раз, делай да. Не, спасибо больше. Николай, здорово. Абсолютно, блядь. Лесенкой? Или в чате будете считать? Не, мне тогда будет пизда, пацаны, извините. Да, кошка открыть, Гичлав прогрелся. Ну вот совмещаем фистинг с полезным, правильно? И стримим, и подкачиваемся. И подкачиваемся. Поехали дальше. Ой, бля, Михалыч, огромное спасибо. За физкульт, привет. 1,5, да. Считайте правильно, пацаны, подходы. Чтобы не выглядеть глупо. Так скоро и до богомерзких бёрби дойдет, ну. А вот не помню, бёрби там просто упор лежа или еще отжаться надо? А чем больше подкачиваемся, тем больше зрителей на стриме. На ютубе глянем. Ну, мужчины ждут. Мужчины ждут. Бля, сколько тебе? Смотрю, ты все в трусах. Так оно и есть. Так оно и есть. Ну, я, например, из себя никого, блядь, не строю. Да, можно сидеть как клумба в рубахе и все такое, но все же мы знаем, что, скорее всего, он там в трусах. Вот, просто это скрывает стыдливо за усами своими.
Отжаться, встать, подпрыгнуть и упасть. Ну, я понимаю, я просто... Я не помню, правильный бёрби это вообще с этим... С отжиманием или просто упор лежа? Я слышите эту одышку за 3... Ну! Это да. Ты крут, спасибо. В трусах не шарится. Марио, здорово. Ну, ясен хуй, ребята, хули вы думали? Вячеслав не тренируется, только жиреет, как свинья. Тут и одышка. А тут уже и давление. Все, жопку качаешь, да. Да, я же знаю, какой вас контент больше всего интересует. Мне-то можете рассказать. Я же не псевдонатурал Джов. Мне-то можете рассказать. А там и кортизол, и преднизолон, да. Да. Вот видишь, у тебя скачет вверх, ну. Кто не скачет, тот кто? Я что-то не помню уже. Еще больше. Кстати, так, есть какая-то, короче, ну не схема, какая-то там графа такая существует медицинская. Ты, допустим, делаешь там какое-то количество, ну, какое-нибудь упражнение, догоняешь до определенного, до определенной частоты сердцебиения, и потом замеряется, через сколько ты восстанавливаешься полностью. Там все показатели организма. Там какое-то число тренированности есть. Но я вам его не расскажу. Вот потому что... Еба, ну, как на гей-параде, я бы даже так сказал. Прям в небо. Что, прям давление улетает в небо? На сердце боль, давление у неба. И ждет дуэйнал. Мне кажется, мы стали забывать, как попадать в дедов. Я очень плохо стреляю. Бля, последний бродяга поехал и отдался. Ладно, может, он еще не отдался. Огнемет снайперит. Меня, наверное, начекали. Доброй ночи! Счастливо, родной! Сушка так и не переебнул. А здесь, а может? Сушка съебався. Не выдохнись, хорошо. Смотри, не разорви your anal units. Огнеметчица, сыпичку поймать. Ну все, давай, жги. Блять. Вы видите, какой танк снайперит? Он снайперит весь бой. Вадер, здорово, настоящие мужики качают ЭС, да. Да, мы уже 4 раза качали сегодня. И эти разы были божественные. Это он там, наверное, терпит. Типочка это немецкая. Да, он реально... Он еще и пересвечивает. Блять, ее нет, пиздец. Это тот чел с Е3, походу, выкатился на другом танке. Не знаю. Не знаю, но стиль похожий. Там был бой на Гайджова. Между прочим. Щечку запихнем туда? Не запихнем.
Ну и ладно. Или МВ стримит, не знаю. У МВ тоже давление, куда ему, блядь. А, ёпта, куда я выстрелил? У МВ тоже давление, какие танки? Я подписан на одного этого, как это сказать, блогера. Как-то он называется, я уже не помню. Ну, короче, мужичок обозревает всякие, допустим, события в бронетехнике, все такое, некоторыми мыслями делится. Там ничего особенного, все простенькое. Но иногда прикольно бывает, знаете ли, там, не знаю, под еду посмотреть. Сюда, блядь! Ай, Ну блядь. давай, может, еще подходик, Ага. чтоб спалось хорошо. Ну давай. Ну давай. И, короче, он стал редко выпускать видео. Подписчики там, ну где-то год назад стал редко выпускать видео. Подписчики начали спрашивать. О! Короче, начали спрашивать подписчики, что ты помер или что? Он говорит, блядь, мне так давление скачет, что не могу видео записывать. А когда записываю, потом поднимается давление. Прикиньте, пацаны, занимайтесь спортом, чтобы такой хуйни не было. Блять. Джок смотрит в небо. Душе тоска, да синий сигаретный дым видается в глаза, как будто слезы, пытаясь выжить. Я помню, как Я под эту музыку я всегда мечтал отжиматься. Немедленно приступаем. мои руки в крови. Я помню дни, когда Сват, здорово! оборвался с улицы из неудачной семьи. Свои мечты хранили под ударами дубинок мусоров, их ударов. Терялся смысл их слов. Не воруй, не кради, умри, паскуда, умри. Кричали они нам на ухо, забив нас до крови. Сквозь боль и слезы, в руке сжимая ломти хлеба. Прошли вдвоем сквозь детство, ненавидя небо. Нас было двое, как два щенка в огромном мире. Знали только, как украсть, да так, чтобы не посадили. Нас не учили, в карманы деньги не совали. И чем могли, лишь мы друг другу все время помогали. А сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет ответа. Душа не верит в то, что нету, себя уже нету. На сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет Ждет ответа. дуэйну. Душа не верит в то, что нету, тебя уже нету. Ой, блядь. Всю эту боль на душе, Вот так вот, ребята. чтобы время повернулось вспять. Взять и отнять, сломать две жизни одной пули. Три попытки Многощечие. доложили так, тебя не стало, когда уже пришло начало. Многощечие. Мечтали мы дойти, осталось мало. Михалыч, огромное спасибо, родной. Упала двумя Огромное спасибо. меня она стонала, я знал. Шакалы скоро будут здесь, похуй на От меня и от Витебского отделения кардиологии. мне на этом свете умереть, не познав счастья. На замызганном паркете дети улиц, рожденные познать несчастье, не знают, как на них насрать. Да я сам поржал, не за что. Здрасте и прощайте, я жить так больше не хочу. Я сыт по горло вашей властью, я ухожу. Я Саксандек. Ну-ка, поехали, прострелим. На сердце боль, взгляд смотрит в небо, Там пока катка начинается, клип посмотрю. душа не верит. А, это из бригады, нарезочка там. Себя уже нету, на сердце боль, взгляд смотрит в небо, ждет ответа, душа не верит. Я думал, они специально клип сделали, о, было бы круто. На Nokia, на какой-нибудь Sony Ericsson Walkman сняли бы. Клипец. Друзья, только что сообщили. На въезде в Москву убит Александр Белов. Антон Панков. Только что на оргии убит Антон Панков. Евгений Ткаченко. Трагическая смерть на трагической гей-оргии. Убит мышечный каркас, да. Только что на стриме убиты колени гражданина Сагдикова.
О, тут целый Е4. А без объявления войны даже здесь появился. Душа не верит, что жопы нету. Ее уже нету. Я еще хапану сейчас. А, не так быстро, котик. Хорош! Во-первых, он постеснялся. А этот Лешка не пробил кумулем в башню. Наверное. Только что на стриме. Привет, подскажи, когда будет натиск. Иван, здорово. Я не знаю. Вот, потому что мне не положено. Новостей таких я не слышал. Но я так подозреваю, что скоро, потому что натиск обычно каждые 5 минут. С перерывом в 2 минуты происходит, поэтому... Я думаю, скоро эту проститутку оживят. Тихо-тихо, папанька. В жопу не толкай! А я видел видос, где Китя Вислый дал бутылку в Дубае с балкона. Не, я только об этом слышал. Я думал, это просто на уровне слухов. Вот, ну, блядь, ну ему положено, слушайте, человек как минимум миллионер. Да, кабачковый. Я миллионер только в кабачках. Прикинь бы. Она упала на камень, потом ему бы эту бутылку запихали. Они запихали бы, заплатил бы денег, все было бы нормально. Дело бы замяли. Вот. А если бы человек помер бы, его подел баланс, просто посадили бы, там бы доработал еще 50 лет. Никто бы не заметил. Еще премию бы дали за усидчивость. За ваше здоровье. За мое очко. Вроде не в Дубае, а где-то в Европе, но могу ошибаться. Ну, Китя может себе позволить. Мужчина-то он не промах. Это опять те долбоебы, походу, да? Да. Заебали наряда. О, я помню эту песню. Бля, она не прострелила. Он трупец еще и не остыл. Ай, бля, хорош! Это песня. Рядовой лопата. Таким бичом, наверное, заманивал на тычку. Это было последнее. Это была последняя капля семен, ребята, просто осторожно. Блять, ну я раньше нажал, чем откатился. Птичка полетела с задержкой. Толкает в очку. Охуенная песня. Не хочу 75. Решено. Я могу в борт поймать и от Е75. О, будет веселошечка. Ну. Ну, естественно.
Зафейлил тычку. Бля, ну ты, может, поднадавишь на него, сука. Нахера откатываться не выпихнет. А, ну может и выпихнет. Ну что, какое-то тяжелое. Отлично. Вроде не вдох. Так, посчитал. Я чувствую, знаете что, я поджимался, поприседал, у меня кровь от мозгов отлила, все. Я теперь Саня Невский. Невский стайл. Да ты заебал. Да ты заебал. Я думаю, его давно убили. Кончепте давно брал отметки, да? Еще как только он вышел. Там была планка где-то 5-100. И туда и взяли. Так, у него Вазик запихивает. Пиздец, блядь. Да, Вазянка уехал куда надо. По адресу. По адресу. Интересно, меня сейчас ебнут или нет? Я хочу эту дуэль. Меня ебнут. Отлично. Блять, какой Гачеслейв, скилловик, ёбаный рот. Ну ладно. Ну ладно. Я приеду с лопатой. Я приеду с лопатой. Сука. Ну это же смешно или не смешно? Кто шарит? Ну что, может быть, финальный подходик? На какой-нибудь хуете скатаем? А ну ладно. На этой, значит, поедем. Господи, у меня икота началась. Мощная. Итак, финальный гейбой. Сейчас будет. Вот завтра с утра реально не знаю, чем ехать. Либо на 279, либо на вилке. Завтра Гачеслав даже покакать сесть не сможет. Я буду делать это студию. Так, не го, полчасика. Не, я, ласт, сак. Не, я, ласт. Да ёбаный рот. Ебаеньки. Ну а ты соси конец. Там трудящиеся Рамштайна просили сегодня, да? Мне тут отложено немножечко. Отложено немножечко. Так. Deutschland будем слушать, короче. Мотанем. Мотанем. Там заставка красивая, но на стриме не видят пацаны. Какаем стоя, друзья. Какаем стоя, чтобы не засиживаться. Лучше на корточках, на толчке, так сказать, по-пацански. Одной рукой жопу вытираешь, другой семечки лускаешь. Орлом.
Экран какой-то этот нерабочий совсем. Кумули впитывает. Как Джо в донаты. Но мне просто было интересно, пробью ли его кумулем в маску. Ну, я знаю, что пробью, но надо так попасть, чтобы не задеть ствол. То вот это уже непорядок. Это уже непорядок. Хоть заебывает мусорка это. Ну вот, не получается мне в маску попасть. Тычка просто испарилась, видели? Надо, наверное, эффекты трохи выкрутить. Так, андоп эффекты есть. Ну и все тогда. Ну и все тогда по йогурту и спать. Морамы, пизда стримова на ютубе. Не, нормально будет. Сосай. Еще вот так вот, хорошо. За Рамштайн не банят на ютубе. Не, ну ладно, как-то было ебанули, но потом это забылось. Потом фингерстик не происходил. Он реально там будет сидеть. Пердеть. Ну, как будто вне зоны доступа. Короче, Фаза бросил чеха. Поехали массировать простату. Меня сверху загнут. Не, не поеду, пацаны. Простата подождет. Я у мамы такой один. Хорош. Не, он стряхнул черкаш свой. Ребята, домашнее задание. Найти черкаш кота. То, что он его стряхнул. Да, помогите Даше найти черкаш. Куда едет, я не знаю. Хорош, сверху этого дебила убили. Поехали воспитывать Фазу. Давайте мы вот так сделаем. Ладно, не срослось. Не срослось, и здесь тоже не срастет, тут, сука. Отлично. Отлично. Обер Рашан, Обер Фален. Все верно. Леста, Леста, Убер, Алес. Пиздец. Поевший танк, пацаны, реально мега крутой. Просто мега крутой. Шок, на нем смог даже Джов. У вспышки на нем 2500 средухи. Это вазик. 1-4. Который 1-4. Леста, Леста, Обер. Унтерменшен, Леста, Леста. Унтерменшен. Ви. Прикольно, и Леста молодцы.
Его же апали, да? Танк крутой. Он крутой, нахера апали, не знаю. Вазик опять, тоже апали. То, что всякие блогеры скулили, то, что ой, Вазик не актуальный. Так был имбой, жесточайший, его еще апнули. Вот. Мало, сука, ци. Убер Алис. Убер, сука, Алис. Аня, мы будем ужинать? Я все. После приседа все. Ну. Неси сюда, я не пойду на кухню. А там ячонки у нас были, да? Колбаса. Хорошо, да. Хорошо. В общем, на этой грустной ноте мы, ребята, и кончим. Мы поиграли, не напрягая гудок, в 3700. Нормально? Нормально. Нормально. Огромное спасибо, друзья, за поддержку. Спасибо, в первую очередь, Михалыч, за шоу. Время пострелять. За наше шоу и за стрельбу коленями, да. Спасибо за лайки, друзья. Спасибо всем за 500. Продолжим. За 500 рублей. Ну, до 10 давай продолжим. Пойдет или не пойдет? Бля. Сосок от сиси здоров. Или зака. Горейт. Опять все проебал. Но продлевайте до 10 по стримам. Хотите или не хотите? Если мы узнаем, насколько вы хотите. Вот, насколько я алчный, вы уже узнали. А насколько хотите, сейчас мы узнаем. Что? Ваньки кислое лицо. Значит, намекает, что за 2 косаря. Лига намекает, на что нет. Я нищий, но... Закончили проект? Пока он не закончил. Отлистывай назад. Так, раз уж там Рамштайна играет, давайте мы следующую песню врубим. Не, вот это поприкольнее будет. Не вот это. Не вот это. Загудок переживает. Да. Ладно, брат, иди отдохни. Ну, в любом случае, спасибо. Так, значит. Конкерор, а дальше не буду читать. Здорово и спасибо за подписку на ВК Видеолайв. Завтра утром поиграем. Да, базара нет. Заходите, если что, пацаны. Завтра будет стримэц. Я не знаю, на чем я с утра поеду. Скорее всего, может быть на 279, а потом на вилке поедем. Это не точно. Там с утра разберемся. Все, всем счастливо. Огромное спасибо, кто не подписался на ВК Видеолайв. Очень зря. Подписывайтесь, потому что там можно за баллы. Всякое. Вот даже заставить меня хрустеть коленями. На коляске ты с утра поешь. Да. Так, наконец-то поток на наших православных площадках. Все верно. Но мы уже кончаем стримец. Я честно терпел 3 часа с половиной. 3 часа с половиной. Завтра в 8 утра увидимся, ну и вечером. Стримы каждый день. Утром и вечером. Поэтому, знаете. Лабеда, ребята. Пока-пока. Точняк, надо еще редануть какого-то бойчика. Кого мы можем зарейдить? Какие варианты есть? Так. Но мне никто не предлагает. Инспиртора предлагает. Хотите инспиртора зарейдим? Поднимем давление деду. Где-то. Инспектора рейдим, все. Вот, забайтите на замерку давления инспирера, кто перейдет. Дед скоро умрет. Смотрите инспирера, пока не помер. Все, давайте, пацаны. Завтра увидимся. Пока-пока.